Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо, что этим воскресным вечером, 11 числа января, вы собрались здесь, у экранов своих гаджетов, для того, чтобы немного пошуметь. Ну или как, много пошуметь. Очень и очень громко пошуметь, потому что события в мире бьют ключом просто, и все по голове. Очень тяжелая ситуация в Украине, очень тяжелая ситуация вообще в разных точках мира. Трамп куражится, собственно, игроки геополитические не знают, что с этим делать. В общем, обо всем об этом поговорим, конечно, и попробуем сегодня подумать, а как вот человеку быть во всей этой ситуации? Вот обычному, простому человеку, как на нем, на обыкновенном, казалось бы, гражданине обыкновенной какой-то страны, ну или необыкновенной страны, кто как воспринимает, отображаются вот эти все ветры буйные. Это проект «Шум», все очень просто. Главный здесь вы, мой уважаемый зритель. Поэтому те темы, которые я предлагаю для обсуждения, большая просьба комментировать. Ну и, конечно, включаться активно в наше общение. В финале пообщаемся плотно и с чатом трансляции, и с зрителями закрытого клуба. И, конечно же, в предложку вы тоже пишите вопросы, предложения, истории, рубрика «Колобок. Куда мы катимся», которые с вами приключились. Это очень классная все-таки единение вокруг того безумия, которое происходит сейчас. Прямо сейчас в чате трансляции, как всегда, наша замечательная игра в города, которая тоже объединяет людей в шуме, чтобы шум было слышно везде в мире. С нами Ташкент, Узбекистан на связи, Одесса на связи, Оболонь, Северная Медведково шумит, Серпухов с нами, Ростов-на-Дону шумит вместе с Шелестом и тысячами людей мира. Спасибо большое, друзья, за то, что шум создаем мы этот информационный. Ялта, город счастья. Привет, привет, Санечка. Как Любовь и Голове. Ай, Санечка, а он ей... Ай. Спасибо большое, друзья, за хорошие добрые слова. Шумим в Лос-Анджелесе. Привет из Перми. Барселона, Санкт-Петербург шумит. Пинск, Беларусь. Черновцы на связи. Белгород на связи. На связи Кропоткин и Кемерово тоже здесь. Кировск, ЛНР приветствует. Лондон из The Capital of Great Britain тоже на связи. Город-герой Ленинград. Привет из Перми. В Пермь привет. Елец, Мадрид, Бердянск. Кириши, Кривой Рог. Привет из Курахова. Днепр на связи. Свебодзин, Польша. Псков. Тут город-герой Ленинград. Да, Тула приветствует. Шелеста и шум. Термес, Узбекистан. Пула, Хорватия, Харьков, ХТЗ, спасибо за шум, спасибо вам большое, что присоединяетесь. Армения на связи, Мадрид, лайк, да, Орел, Иркутск, Ульяновск, Вена, также с нами Сакраменто. О, Сакраменто. Лобня смотрит. Друзья, спасибо большое, что пишете. Даже если вы смотрите в записи, понимаю, что не всем удобно по часовым поясам пошуметь вот сейчас, в эту минуту. Пишите в комментариях тоже, откуда вы. Это очень классно смотрится, потому что мы на самом деле обсуждаем здесь очень важное, главное обсуждаем. И вот из главного на уходящей неделе, собственно, вот такой опрос. Где споткнется Трамп? Все очень просто. Где споткнется Трамп? Варианты. На Кубе, на Гренландии, в Иране. Сколько там ему осталось? Пускай бежит себе этой дорожкой удачливого агрессора. Пускай в припрыжку, ну, в общем, голосуйте за этот вариант тоже. Смотрите, есть еще много вариантов, где он споткнется, потому что сейчас он как бы расставил свои стрелы вокруг всего. Проголосуйте, мы в конце обязательно подведем итоги, это очень интересно будет, да, как вы считаете, где он споткнется. Назария, Израиль, деревня Клюевка, привет вам в деревню, город-герой Киев, Мариуполь, привет, Одесса, да, спасибо. На трапе споткнется, шутит пользователь, ну, возможно, на трапе. Значит, город-герой Львов. О, да, после Орешника, конечно, город-герой. Безусловно, понимаете, такое пережить. Причем такую информационную спецоперацию пережить, которая, кстати, еще продолжается после удара Орешником. Трусковец шумит, Тирасполь на эскалаторе, да, споткнется. Москва, шумим, привет Москву. Макс, Караганда, привет, Караганда. Александр, Афины с вами, спасибо большое. Значит, Канада, Карши, Чернигов, Макарова, станица Луганская. Ух ты, Макарова знаю, бывал там когда-то. Таиланд, Тирасполь, Мурау, Австрия. С нами Рига и, конечно, привет, село Посад. Ньередьхаза, Венгрия.
Ньиритхаза. Ух ты, спасибо большое, что смотрите в Венгрии. Мурманск на связи. И, конечно, Армавир. Армавир, но в хорошем понимании этого слова. Друзья, всем большое спасибо за то, что пишете откуда вы. Ставьте лайки эфиру. Не забывайте, если услышали какое-то, близкое к вам название, вот тут Нижний Новгород, Стамбул шумит, Ростов шелестит, да, значит, Казань, Люберцы. Друзья, спасибо большое, что пишете и что участвуете. Начнем мы сегодняшний эфир по старой доброй традиции с наипотужнейшего из всех потужнейших Зеленского, который вот буквально там минут 10-15 назад выкатил, как он заботится о стране. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні весь день звіти від прем'єр-міністра Юлії Свириденко, наших урядовців, офісу по ситуації в регіонах. Представляете, целый день провел это, воскресенье. Тут как бы вот можно там с Ермаком кино посмотреть, в теннис поиграть, встретиться с кем-то приятным. Жена вон не видела мужа, признается в интервью. А он прям вот отчеты по регионам принимает. Ну, что ж там по регионам? Відновлювальні роботи, електрика, опалення, головні теми. Є громади, де ситуація досі надзвичайно складна. На жаль, зокрема у частині міст і сіл прикордонних областей. У Києві ще тривають ремонтні роботи після удару, що відбувся позавчора. Головне завдання – відновити енергозабезпечення усіх будинків. І також на Київщині працюють майже 200 ремонтних бригад. Активно допомагають ДСНС України. Дякуємо вам. Бровари, Васильків, Фастів, Бориспіль – там найскладніше. Багато зроблено, але досі ще значна кількість родин без електрики. Загалом по країні розгорнуті пункти незламності в усіх регіонах. Ну, то есть, смотрите, все, как бы все работают, там 200 бригад, все там, бровары, там туда-сюда. Про бровары отдельно сегодня поговорим. Вот это все, скажем так, да, вот всем спасибо, все молодцы, от Свириденко принимаю. В общем, занят, целый день занят. Сили Укрзалізниці, Нафтогазу, інших наших державних компаній. Дніпровщина, Запорізька область, Харківщина, Донеччина, всюди наші енергетики зараз. То есть, смотрите, вот уже полобращения прошло. Соответственно, да, половина обращения позади, у него везде как бы энергетики, да, вот наши энергетики, что особенно, да, особенно интересно. Так, друзья, ну у меня тут как бы давайте дослушаем это супер обращение, сейчас попробуем переключиться. Что-то опять как бы камера не хочет, не хочет тоже это слушать. Ремонтні бригади, всі комунальні служби, які дійсно працюють, які дійсно роблять неймовірні і справді героїчні речі. Жорстка зимова погода додає складнощів. Саме тому так непросто, саме такою погодою росіяни намагаються скористатись. І я дякую кожному і кожній в Україні, хто ось так ремонтами, ось так відновленням, попри все, на захисті життя. Говорив з головкомом Сирським, передусім ми говорили з головкомом про ППО та постачання від партнерів, що в дорозі, що необхідно, і які запити досі не реалізовані, що прискорити. Перший пріоритет – це ракети для ППО. Зокрема, завтра одна із зустрічей, на якій будемо ми про це говорити. Потрібні нові внески партнерів в програму Перл, потрібне і постачання зі складів. Конечно, нужны новые внески. А куда же без внесков-то, да? Ну, так вот, если разобраться. Надо обязательно всем все внести. Надо больше денег, больше оружия. Это все безобразие, это страдания людей надо продолжать. Безусловно. У Європі ракети на складах є, і ми про це знаємо, і знаємо про це все. Мають бути у наших захисників неба. Була сьогодні доповідь Рустема Умєрова по спілкуванню с американской стороной. Вот это же самое интересное. Смотрите, то есть идет понятная логика. Мы поговорим о коллапсе, и действительно здесь, ну, я не хочу как бы не подтрунивать, люди живут в очень тяжелых условиях, в тяжелейших условиях живут люди и пытаются выживать, и пытаются как-то бороться. Мы об этом как бы детальнее поговорим немножко позже. Но тут же как, да, вот страдания. Но я Умерова сейчас вот опять слушаю. Так а сколько он тебе будет, сколько он будет тебе докладывать? Умеров сейчас расскажет. Встречи будут впереди. Ми плануємо графік зустрічей та подальших перемовин. І Україна у цьому максимально конструктивна та максимально швидка. Представляете? Максимально конструктивно и максимально быстро. Быстро там, надо приехать встретиться. Да, Умеров уже здесь. Раз там Буданова отправим, Умерова отправим, всех отправим. Как-то давайте созвониться-то, пожалуйста. Мы максимально быстры в переговорах. То есть, смотрите, с 22 года было несколько окон возможности остановить это все и не доводить до самой тяжелой зимы в Украине.
самой тяжелой. И это признают сегодня все. Энергетики, там, ДТЭК записывает ролики, посты пишет. Люди видят на себе, ощущают на своей шкуре. Но мы в переговорах мы очень конструктивные и очень быстрые. Час ми не затягуємо, на відміну від Росії. Ті вже дозатягувалась, якщо чесно. Повномасштабна війна Росії проти України. Ах, как лишь меняется у него взгляд, как меняется вот этот блеск появляется в глазах. Вы заметили? То есть, знаете, это как вот люди там, вот, есть такие, знаете, вот это все рутина, целый день работал, отчеты получал, вот это все, это ДСНСникам спасибо, всем все молодцы. И тут блеск появляется, как вот мужчина, когда увидел женщину, или там футбол включили, да, по телевизору, или что-то такое, да, или, ох, сразу, они дозатягивались. То есть, еще раз, катастрофа со светом, с графиками, с теплом, ужас по стране. Он там прифронтовые говорит, ну да, там новый плацдарм наступления уже описывают осинт-аналитики в Сумской области в глубину, да, то есть ситуация там сегодня продвижение в Волчанске, продвижение там севернее Покровска, то есть все как бы, но вот они дозатягивались. Триває вже стільки ж, скільки війна нацистської Німеччини проти Радянського Союзу. Представляете? Нацистская Германия и Советский Союз. А ты каким боком здесь? К нацистской Германии или к Советскому Союзу? Все же отменили, все же перечеркнули. Они дозатягивались, представляете? Они дозатягивались. Не мы, как бы к нам приехали и сказали, продолжаем воевать, а они дозатягивались. Хорошо, интересная позиция. Сьогодні 1418-й день війни Росії проти України. Вони хотіли повторити і повторили. Знущання з людей, повторили фашизм, повторили майже все. Та найгірше, що було в 20 столітті. Навіть ще додатково накреативили війну шахедами та балістикою проти електростанцій та котелень. Але все одно росіяни намагаються захопити той самий Донбас, що й майже 4 роки тому. Хочуть ще раз збрехати, що взяли Куп'янськ, гинуть безкінечно в полях на Запоріжжі і воюють досі проти однієї України. При всій допомозі наших партнерів Стоп. Против одной Украины. При всей помощи партнеров, но как бы мы одни. А, так ми вже одні. тільки наші люди тримають фронт. Це багато говорить про ту систему, яку збудував Путін. І просто про нього особисто. Російські втрати складають зараз кожного дня не менше, ніж 1000 убитих за добу. Не менее 1000 убитых за сутки. Вы понимаете, эта вот цифра, она согреет в холодной квартире, она придаст сил, придаст 1000 в день. 1000 в день, не меньше. Больше, не меньше. Грудня так. І це Росія так платить фактично за те, щоб війна не закінчилась. Це божевілля. І це російське божевілля можна зупинити тільки об'єднаними силами Європи та Сполучених Штатів Америки. Так мы ж одни. Стойте, мы же одни. Только что же он в одном предложении говорит, мы же одни. Но это безумие можно, вот Америка может остановить. Украсть Кадырова! Всіх наших партнерів. Кожен день війни – це нагадування, що світ не може захистити себе від божевільних. Треба захистити, треба зупинити Росію. Дякую всім, хто з Україною, дякую всім, хто допомагає нашим людям, нашій обороні, нашому відновленню. Дякую. Слава Україні! Вот так вот. И потянулся выключить свой iPhone. 17-й, кстати, в Купянске все увидели. Ну или как, что-то там наподобие Купянска было, и все увидели. Вообще, конечно, потужно. Потужно, исходя из того, что мы одни, да, они нас победить не могут столько же, сколько и там СССР уже нацистов победил. Так СССР один воевал с нацистами. Там никогда так не говорили, что мы одни победили. Нет, был второй фронт, всем миром, и сейчас он как бы проводит эту линию историческую, хотя абсолютно не бьется вот этот его посыл и вот этот вот нарратив о том, что вот смотрите, Донбасс, где стояли, там и стоим. Не совсем где стояли, где и стоим, сейчас идет операция вокруг Святогорска. Уже выявляются точки, уже есть продвижение, уже приблизились вплотную к Святогорску. Где Святогорск, там и Славянск. То есть это на самом деле все большой миф, да, вот это вот то, что сейчас пытается сказать Зеленский. Миф о том, что мы готовы к миру, мы готовы к конструктиву, мы готовы быстро. Если бы мы были готовы быстро, мы бы к этому не допустили. Это обязательно
просчитывалось. То есть война дронами и ракетами против электростанций круто звучит, но Украина тоже бьет и по заводам, и по электростанциям. Воронеж было такого, ну, вот позапрошлой ночью, да, и как бы и Белгород, и в общем, это все приобрело вот такой безумный вид. Но мы готовы это все закончить быстрее, чем Россия. И, мол, американцы, помогите нам. Американцам, кстати, вообще не до Украины в последнее время, потому что там разворачивается настоящее кино. Вот если здесь, скажем так, такой сельский театр или какой-нибудь вертеп, или какие-нибудь там конкурсы художественной самодеятельности по ДК районного масштаба, то там настоящий театр. Трамп рвет и мечет. Сегодня публикуют, что Трамп приказал Пентагону готовить план возможного вторжения в Гренландию. А? Как тебе такое, Зеленский? Вторжение в Гренландию, все обсуждают только его. А еще вот этого мужчину. Его зовут Рональд Лаудер. Это наследник состояния Эсте Лаудер. Ну, женщины, наверное, знают, есть такая косметика Эсте Лаудер. Значит, так вот, именно этот Рональд Лаудер, богатейший человек, предложил президенту Трампу вот эту идею захватить Гренландию во время первого срока. Представляете, что вспомнили? С 2019 года Безос, Гейтс, Блумберг также сделали стратегические инвестиции в богатый полезными ископаемыми остров, в частности, в компанию специальную, которую открыли, Cobalt Metals. В общем, эта компания ищет ценные редкоземы, используемые в электронных устройствах, в общем, исследует остров и использует, развивает искусственный интеллект. То есть Гренландия была предложена еще в 2019 году, еще вот как только Зеленский пришел, представляете? А вот сейчас вроде как да. Ну, пока, конечно, это страшная тайна, никто не понимает, как будет действовать американская армия, но вроде как приказ такой есть и планы разрабатываются. Пока все, собственно, обсуждали Гренландию, вы же смотрите, какая замечательная тактика у Трампа. Это называется такой цыганский гипноз. То есть все сейчас переживают о Гренландии, что там бедная Дания будет делать, открывать огонь на поражение, не открывать огонь на поражение. Купить, может, будут пробовать гренландцев, выделят по 10, а может и по 100 тысяч долларов на нас. И тогда, собственно, ну эти ребята, Эсте Лаудер, ну, Рональд Лаудер, Гейтс, Безос, они могут позволить купить горстку несчастных гренландцев и прям денег им выписать и все, чтобы они не ерепенились. Но с Данией что-то нужно делать. Уже сформируются определенные блоки. А давайте, мы же были королевство. Мы же всегда, вот Швеция, Дания, давайте вот с северными объединимся. Что-то противопоставим. Пока ничего не могут противопоставить этим желаниям Америки, тем более, что пресса рвет и мечет, говорит, ха-ха, Трамп войсками может зайти, и, соответственно, не надо никому ничего будет платить, и, соответственно, не нужно будет обращать внимание на эту Европу. Так в чем гипноз? В том, что он уже на Кубе. Вот это публикует он у себя. Куба в течение многих лет жила за счет больших объемов нефти и денег из Венесуэлы, взамен Куба предоставляла услуги безопасности для последних двух венесуэльских диктаторов, но больше не делает этого. Большинство этих кубинцев погибли в результате атаки США в Венесуэле, и больше не нужна защита от преступников-вымогателей, которые держали страну в заложниках так много лет. Теперь у Венесуэлы есть США, самая мощная армия. Без сомнения, чтобы защитить ее, Венесуэлу имеется в виду, мы будем ее защищать. Не будет больше никакой нефти и никаких денег, идущих на Кубу. 0. Я настоятельно рекомендую им заключить сделку, прежде чем станет слишком поздно, заявил грозно Дональд Трамп. Ну и чуть позже опубликовал еще вот такой очень прозрачный намек. Перепостил творчество искусственного интеллекта, где он стоит в Гаване, как бы на набережной, на площади, на фоне флага Кубы и курит сигару. В общем, взялся по полной за Кубу Дональд Трамп. Ему уже, собственно, последовал ответ от президента Кубы. Он заявил, что его страна уже 66 лет живет под давлением и атаками со стороны США и по-прежнему готова отстаивать свой суверенитет до последней капли крови. То есть Куба так просто не сдастся. Куба — это не Колумбия, любезничать он не стал. Там, на самом деле, у него очень длинный пост в соцсети X и говорит, что во всех этих бедах и во всем в том, что, в чем сейчас обвиняет Америка Кубу, или там Трамп Кубу, виноват
прежде всего Запад и политика Запада. Но, в принципе, кто такой, да, этот президент Кубы? Кому он нужен? Вот кто станет президентом Кубы. Это Марко Рубио. Значит, кто-то написал, да, Клифф Смит пишет, Марко Рубио будет президентом Кубы и смайлик. Ну, пошутил человек. А Трамп перепостил, говорит, звучит очень хорошо, как по мне. Рубио, президент Кубы. Ну, знаете, как бы это особенно смешно. И почему я это называю цыганским гипнозом? Ровно потому, что Трамп издевается над Рубио. Вот прям издевается. Daily Mail, британская, пишет вот такой замечательный материал. Значит, слишком велики для него ботинки? Марко Рубио носит в Белом доме новые ботинки, которые заказал ему Трамп. Единственная проблема в том, что они ему не подходят. Значит, еще один способ убедиться, что коллеги не зазнаются слишком сильно. Трамп счел обувь своих недавно высокопоставленных членов кабинета министров Венса и Рубио слишком поношенной, и обоим заказал несколько пар своих любимых ботинок. И что примечательно, да, вот пишет издание, вот на прошлой неделе оба послушно носили подарки по Белому дому. Хотя они были явно не по размеру. Они продемонстрировали журналистам Нью-Йорк Таймс, они брали интервью у Трампа, объяснив, что президент их купил. Значит, 41-летний Венс даже поднял ногу в воздух, чтобы показать президенту, какие туфли на нем и вот что он, собственно, надел. И Венсу, и Рубио, которых Трамп, по-видимому, назвал детьми во время интервью, подарили по 4 пары черных туфель, что можно расценивать как демонстрацию силы, пишет издание. В прошлом месяце Венс рассказал, что его начальник прервал действительно важное совещание, чтобы раскритиковать их обувь. То есть, что-то они сидели, обсуждали, да, и тут раз, говорит, что у тебя на ногах? Что ты носишь? Давай, я тебе закажу. И заказал им, представляете? Вот на фотографии Марко Рубио, в подаренных ему Трампом во время встречи с Чарльзом Шумером, это лидер демократов в Сенате. Вот так они выглядят и вот так плохо на нем сидят. Не по размерчику. Помните, когда раньше в детстве мама или там кто, папа или бабушка приводили всех на рынок, да, какой-то городской, да, и вот на картоночке обували с ложечкой и засовывали пальчик 1 или 2, ну, чтобы на вырост, вот там, где пяточка. Просили приблизиться к носочку и смотрели, сколько там пальчиков. Ну, 1 пальчик еще было хорошо, потому что ножка-то вырастет. У Рубио тоже, видимо, ножка растет, поэтому Трамп, который считает их детьми, вот сделал такой подарок. И все носятся вокруг этого Трампа, то есть это нам показывает вот эту атмосферу отношений между самим Трампом и самыми, казалось бы, влиятельными людьми. Ну, подождите, нифига себе, глава Госдепа. А вон в каких туфельках он бегает. Венс, какие интервью он раздавал после Мадуро, направо и налево все захватывал, перезахватывал. Ему обувь дедушка Трамп покупает, ставит его на картонку, размер не угадывает, но заставляет носить. Почему? Потому что так он должен выглядеть, вот так нужно. Они просто лизоблюды и очень низко ему кланяются. Никто не может сказать не то, что нет. Никто не может... Вот все готовы даже ступить на край личного позора. Ну, такого человеческого позора. Как всегда, на этой неделе проявляется и сенатор Линдси Грэм. Значит... Продолжение темы Кубы. Ну, он по Ирану высказался, обратился к иранскому народу, тоже затронем эту тему. Но по поводу Кубы. Говорит, мой совет коммунистам, которые управляют Кубой и угнетают свой народ, позовите Мадуро и спросите, позвоните Мадуро и спросите, что делать, как дела у него, в общем. Если, конечно, вам удастся дозвониться, я был бы на вашем месте, в общем, искать новое место для жизни. Короче, Грэм сейчас
великолепный подпевала. Грэм подпевает направо и налево. Он сейчас вот этот вот маркер. Не зря на него ставил Ермак и Зеленский в свое время. Но Грэм вывернулся, да, и сейчас вот он на первых полосах по Ирану, по Кубе. Он советует одному президенту, советует другому президенту. Это тот самый Грэм, который, ну, очень хорошо принимаем на Банковой. По поводу Мадуро, как бы так не все так однозначно, как было. В общем, получается, что на этой неделе начали появляться подробности, кроме кубинцев, да, которые охраняли и погибли, да, в результате боев с Дельтой, стали как-то вот немножко корректировать ситуацию. Это стало заметно по публикациям, которые начали появляться. Ну, во-первых, там один тяжело ранен дельтовец. Во-вторых, и самолет сильно, точнее, вертолет сильно повредили. Еле дотянул, собственно, чтобы улететь. Еле ноги унес один из тех 8, по-моему, да, которые залетали для этой спецоперации. В общем, не все так гладко было. И даже некоторые предполагают, что вполне себе и вероятно, скоро мы увидим какого-нибудь там трагически погибшего сотрудника группы Дельта где-нибудь на горнолыжном курорте, или где-нибудь там, знаете, утонул, или что-нибудь произошло, или сердце стало, то есть, вот такие, да, вещи. Поэтому сильно приукрашена эта история, но чтобы, так сказать, добить впечатление и запечатлеть все происходящее, выпустили в Нью-Йорк Пост вот такой интереснейший, как по мне, материал. Значит, Нью-Йорк Пост нам сообщает, что венесуэльский военный, они нашли венесуэльского военного, значит, рассказал, что войска использовали неизвестное звуковое или энергетическое оружие во время рейда по захвату Мадуро. Оружие это вывело из строя радары, обезвредило военных. В какой-то момент они запустили что-то, я не знаю, как это описать, это было похоже на очень интенсивную звуковую волну. Внезапно я почувствовал, как моя голова взрывается изнутри, у всех нас началось кровотечение из носа, некоторые рвали кровью, мы упали на землю, не в состоянии двигаться. Это он рассказывает изданию и добавляет, что войска даже не могли встать после этого звукового оружия или чего бы то ни было. США, понятно, официально не подтверждают это. В общем, тайна страшная. Ух, какие секретные технологии применили против Мадуро. Что это такое, спросите вы? Это замечательная история. Это потрясающе. Это должно было появиться. Почему? Потому что никто не будет обсуждать тему предательства. Сейчас на повестке дня предательство исполняющий обязанности президента и вообще, да, элит венесуэльских. Это во-первых. Во-вторых, понятно, что это самая мощная армия в мире. Правда, Хексет почему-то выходил и начал хорохориться, мол, что это ваше ПВО российское, которое вы отправляли в Венесуэлу, так сказать, не справилось. Мы там круче, мы мощнее. То есть это тоже как бы и подтверждает слова Хексета, потому что мы можем выключить по щелчку пальцев радары, направить какие-то волны. Короче, «Звездные войны» у Соединенных Штатов Америки как бы подчеркивается какая-то технологичность всего происходящего, чтобы предательство не вышло на первый план. Да, одного генерала арестовали, но там сейчас в Венесуэле происходят странные вещи. Всячески СМИ мировые публикуют там то лавку какую-то, которая продает непонятно что, с портретом Трампа. Мол, там, портрет Трампа. Типа, как бы, все хорошо. Тут как бы ловят шпионов и сообщают с мест непосредственно Венесуэлы, что расставляют блокпосты на дорогах, ищут людей с гражданскими паспортами. Госдеп официально говорит, возобновили же авиарейсы, не едьте туда ни в коем случае, это опасно. Но нам преподносят, что как бы Венесуэла принимает то, что с ней сделала Америка. Кстати, к слову, это она будет делать еще очень и очень долго. По какой причине? Потому что нужно многое наладить и много выкачать из Венесуэлы перед тем, как там сменить власть на плюс-минус. Надо успеть понравиться американцам, венесуэльцам. Год-два дает официально администрация Трампа для того, чтобы там наладить какую-то жизнь, да, и, в общем, год-два отвели вот этим сегодняшним элитам. Абсолютно та же вертикаль, абсолютно те же у руля, абсолютно та же Венесуэла, но без одного Мадуро, им дали просто время, год-два, чтобы
вместе, ну, там, подписать сделку, да, и, в общем, или, ну, то есть они понимают, они могут это подписать только один раз. Ну, понимаете, это не, Венесуэла это не Украина. Это Украина может 2 раза, 3 раза подписать и столетнюю, и с американцами, и с европейцами, и с французиками, и со всеми. А вот Венесуэла как бы еще до этого не дошла уровня развития, она вот сейчас как бы на перепутье. И очень важное решение примут исключительно по, ну, по разумению своей безопасности и выгоды. Никто в этой истории с венесуэльским народом не разбирает тему унижения народа. А вот это очень опасно. И вот все эти публикации, все там сверх какое-то оружие, предательство, а вот страны не вступились другие, а вот сейчас там от российских, например, комментаторов звучат там, а далеко там это Венесуэла, зачем она нам нужна, мы там должны выгодно для себя что-то делать, а они, мол, не так уж и выгодны были, и Мадуро там достаточно был такой да не такой. Вопрос тут в другом. Вопрос в народе. Венесуэльцы. Насколько они покорятся, насколько они это проглотят и будут жить дальше. Постоянно к этой истории апеллируют к тому, что там реваншизм может возникнуть. Но здесь нет никакого реваншизма. Здесь есть элиты, и здесь есть американский колпак или там человек в пробковом шлеме. Уже так было, что венесуэльцы взбрыкнули. Нам сейчас очень классно показывают эту американскую армию, какая она всемогущая, какая она мощная, но, во-первых, они тоже люди, во-вторых, у них тоже технологии. Вопрос, ты борешься или не борешься? Ну, а вообще, конечно, американская армия с новым сверх- и мега-супер оружием, она просто поражает. Я, например, для себя сделал страшное открытие. Значит, новость от того же Нью-Йорк Пост. Вот как это все уживается в этих бульварных изданиях? Пентагон, пишет Нью-Йорк Пост, Пентагон попросил магазин для взрослых прекратить отправку пробок специальных американским военным. Канадский магазин получил официальное письмо от Пентагона с просьбой больше не посылать товары на военные базы США. Вместе с этим письмом вернули все товары, которые заказали американские военные, в Бахрейн. По причине, ну, просто в Бахрейне это нельзя, да, то есть... И вот эта вот самая мощная армия с пробками у нас сейчас выглядит как нечто такое непобедимое. Но люди-то понимают, что есть история, и что Трамп ни в коем случае, никогда... Вот сейчас там возникает вопрос, в Венесуэле будет вторая операция или не будет. Он не будет отправлять свои войска погибать. Не будет. И как там Зеленский не рассказывает, что вот мы ждем от США, мы хотим США. Для Зеленского это был бы просто неимоверный подарок. Что вы представляете, из США военные приехали и обеспечивали тут мир или безопасность. Ух ты! Ну и, соответственно, из Канады новая почта подключилась к пересылке разного рода товаров, да, для разного рода утех. Но тут проблема в другом. Трамп понимает, что вот это вот вооруженное вторжение, да, в ту же Венесуэлу, если она взбрыкнет, ту же Родригес, если она взбрыкнет, вот эта операция даст массу козырей для оппонентов прежде всего. Поэтому как надо себя вести? Я сейчас Гренландию захвачу, у меня Куба, вот я с сигарой сфоткался через искусственный интеллект, а вот здесь вот у меня, смотрите, что Канада будет следующая. Прям Блумберг на полном серьезе. Канада может стать следующей целью Трампа после Венесуэлы и Гренландии. В стране существует опасение, что Трамп может применить военное принуждение против Канады. Значит, экономика Канады также может сильно пострадать от тарифов, которые Трамп ведет на рынке нефти из Венесуэлы. А вот эта нефть, ну вот, имеет схожие характеристики с там, канадскими и так далее. В общем, США основной покупатель нефти из Канады. А у него теперь есть венесуэльская нефть. Поэтому, а зачем вы нам
присоединяйтесь, скажет, и введет войска в Канаду, например, да, в какой-то один из штатов, который хотел, канадских штатов, который хотел бы решать свою судьбу сам. Ну и появится, например, вот есть же СВО у Трампа, да, все же там сравнивают, параллели целую неделю проводят, а теперь будет такой канадский Донбасс. Почему бы и нет? Но то, как ведут себя с Трампом, лично у меня вызывают, не знаю, поделитесь впечатлениями, лично у меня вызывает какую-то оторопь. Ну, во-первых, потому что так не бывает. Да, даже сегодня там шведский начальник, там, премьер-министр Швеции выходит и говорит: слушайте, ну вообще, конечно, это нарушает международное право, то, что сделали с Мадуро, надо как бы оценивать риски, теперь все так могут поступать, там, спецназ отправлять, кого-то воровать, кого-то привозить, в тюрьму садить. Ну, вообще-то мы, конечно, поддерживаем США, но это нарушение международного права. Ну, то есть все умные люди понимают, что он делает, но никто не может сказать ему ни слова, ни полслова «нет». Вот прошедшая позавчера встреча там с нефтяниками, короче, с бизнесменами, с такими классными бобрами, которых надо чесать. Well, I gotta look at this myself. То есть, смотрите, он сидит, да, потом срывается с места, говорит: о, я должен это посмотреть сам. И идет к двери глянуть в окошко, как строится его вот этот бальный зал. Он же там разворотил пол Белого дома и, собственно, делает реконструкцию, и чтобы там проводить ночи бал, да. Wow. Вау! Ты что там, первый раз? Что вау? What a view. This is the door to the bar. Смотрите, люди в шоке. Они сидят, они не понимают, что происходит. То есть они так, кто-то смеется, видно, нервно смеется. Женщина вообще бедная, как бы не понимает, как себя вести. Ну, то есть и все ему поддакивают, и все говорят: вот круто. Пришли мне ботинки, я их надену, вот там Венс рядом тоже. То есть все такое ощущение, что ему как бы да. То есть как вот с каким-то, не знаю, с каким-то, ну, дедом, да, который как бы глава семейства, никто вообще и пар из уст, все как бы, да, считают это нормальное поведение. А вот этот значок, который он нацепил, ну вот он так видит, ему так хочется. Возле флага Америки он как бы прицепил себя. То есть вот Америка, вот я. Вот в таком, с такими значками и хожу. Абсолютно все потакают Трампу. Даже в сумасбродных идеях. У меня даже складывается впечатление, что они, эти люди все, они как бы что-то знают. Они вот что-то знают, куда это приведет. На мировом театре, да, геополитическом, точно так же Си Цзиньпин, Путин, Моди, европейцы, все говорят: да, конечно, да. Ну, такое ощущение, что вот они прям что-то о нем знают. В соцсети просочилось то возможное, что о нем знают все мировые лидеры. Значит, начали появляться англоязычные врачи, которых переводят русскоязычные блогеры, о состоянии здоровья Трампа. Президенту Трампу осталось всего 3-4 месяца. Об этом говорит вот этот вот эксперт по нейродегенеративным заболеваниям. Послушайте, я думаю, вам будет очень интересно. Трамп демонстрирует классические примеры, этот врач говорит, классические примеры лобно-височной деменции. И давайте сейчас расскажу, о чем это. Лобно-височная деменция – это такое заболевание, почти как Альцгеймера, но есть там особое отличие. Ну, то есть, смотрите, сразу там, ну, это как бы... понятно, что это пересказ. Этот человек, вот как он стоит, да, вот так стоит, собственно, и Трамп. Ну и дальше остальные признаки. То есть что-то с ним происходит. Отличие заключается в этом, в его позе. Человек с лобно-височной деменцией всегда немножко наклонен вперед, то есть его туловище съезжает вперед. Второе очень важное отличие – это то, что в отличие от Альцгеймера, человек с лобно-височной деменцией, он вот эти вот пробелы в памяти заполняет враньем, он придумывает факты, он просто, льет ложь. И из уст Трампа мы очень часто, чуть ли не каждый день слышим ложь, потому что он часто противоречит сам себе. Этот доктор рассказывает, что Трампу осталось всего 3-4 месяца, так как прогноз очень неблагоприятный, и динамика каких-то вот разрушительных симптомов очень быстрая. Например, из-за атрофии лобной доли, соответственно,
нарушается глотательный и дыхательный рефлекс, что приводит к асфиксии, то есть попаданию еды, слюны в трахею, легкие. И это, в свою очередь, приводит к развитию пневмонии у таких пациентов. Также у таких людей часто бывает хроническая болезнь сердца, куча других заболеваний, которые приводят просто к демобилизации. Он говорит, что президент Трамп в течение 3-4 месяцев не сможет исполнять просто свои обязанности президента. Так что, опять авторучку, получается, надо возвращать Байдена? Потому что вот эти товарищи, которые вокруг него, которые ему поддакивают, которые его там, скажем так, склоняются перед ним, никто не может сказать нет. Ну, кроме немножко Сената, который его как бы ограничил по дальнейшему продолжению использованию войск в Венесуэле. Он там разразился критикой на республиканцев, которые тоже это проголосовали. Там Нижняя палата в Конгрессе будет доголосовывать. И, в общем, он очень сильно ворчал, Трамп, по этому поводу. Но по большому-то счету все вокруг него улыбаются и машут, и кивают гривой. Причем настолько сильно, что, кажется, от их чубов, которые создают ветер, да, ему хорошо и прохладно, и он наслаждается этим. Может, они все знают, что скоро все закончится, и его точно так же будут применять, как применяли Трампа. Вот это, кстати, очень интересная мысль, потому что не Трампа, а Байдена. То есть Байдена применяли. Авторучка, это вся критика и так далее, но, в общем-то, скажем, без сумасбродных выпадов. Поэтому сейчас, получается, все терпят, а потом дальше или будут скрывать что-то, да, что у него там не все в порядке, или, Венса подвинут, да, вперед, а Рубио вице-президентом. Так, по крайней мере, пишут, раскладывают американисты. Короче, очень интересная ситуация. Почему они себя так с ним ведут? Протесты против Трампа есть. Это Миннеаполис. Я рассказывал в прошлом шуме об этом убийстве белой феминистки, которая попала под горячую руку полицейского из миграционной службы и была застрелена. Поднялись люди. Это случилось конечно, как на заказ, буквально в километре, чуть больше от места того, где Флойда, который Билием запустил в том же Миннеаполисе. И, в общем, Трамп отмахнулся, конечно, от этого преступления, но осадочек-то у многих остался. Но, в принципе, все те люди, которые при должностях, все ему потакают, терпят, поддакивают и лижут до красна. Даже директор НАСА умудрился. Вы не только стремитесь вернуть американцев на Луну, но и закладываете основу для реализации президентской идеи – водрузить звездно-полосатый флаг на Марсе. Звездно-полосатый флаг на Марсе. Пришли журналисты к гендиректору НАСА Айзекману. И он говорит, да, полетим на Марс. И на Марсе яблони будут цвести. Мне нравится амбициозная и вполне достижимая цель президента Трампа – отправить американских астронавтов на Марс и водрузить там звездно-полосатый флаг. Мы побывали на нашем ближайшем соседе – Луне. Мы вернемся туда. Но сама идея отправиться на другую планету – это так вдохновляет. Мы это сделаем. В национальной космической политике президента Трампа уже изложен план действий. Мы должны начать инвестировать в ядерную энергетику и космос. Мы снова сделаем ядерную энергетику великой в космосе. Такую программу может реализовать только НАСА. И именно в таких условиях мы проявляем себя лучше всего. Поэтому мы инвестируем в ядерную космическую программу и технологии, а также в то, над чем работают SpaceX, Blue Origin и другие компании, чтобы сделать полет на Марс возможным. У нас есть все необходимое для успешной миссии, и мы ее осуществим. Увидим это при нашей жизни. При нашей жизни полетим на Марс. То есть... Смотрите, есть предположение, и оно достаточно серьезно гуляет в кругах аналитиков, что, в общем, Трамп готовится к мировой войне. Венесуэла, нефть, ресурсы, энергетический монстр, империя, которая энергетически будет прям такая мощная. Зачем это все ему? Всегда Соединенные Штаты Америки, имея доллар США, влияние, глобалистскую сетку, структуру, скажем так, отношения, даже вот эти все изменения климата, повестки зеленые и все остальное, всегда все получало. И так. Но нужно именно ему. Нужно именно Трампу и именно конкретно Соединенным Штатам Америки, без каких-то там участий. Он хочет войти в историю. Он хочет, может, он не к войне готовится, а к прорыву научному. Сейчас рассказывают очень интересные истории. Не знаю, слышали вы или нет. Это
пока на уровне конспирологии, что и вот на уходящей неделе вот тоже была встреча и брифинг с Робом Кеннеди-младшим, министром здравоохранения. Короче, запускают такую штуку по увеличению рождаемости с помощью искусственного интеллекта и технологий. Технологий, ну вот что-то наподобие искусственных маток. Ну, то есть женщине не надо как бы выпадать на 9 месяцев плюс там 2-3 года, да, и она как бы занимается, взяли клетки, поместили, что-то вырастили, потом отдали, а это что-то воспитали. То есть и вот эта вот вся история с ЭКО, с какими-то моментами, очень серьезно разрабатывается сейчас на этом уровне, есть такая информация, то есть ему нужен какой-то прорыв, да, вот эти люди должны быть вот такими, да, вот так, настолько технологично это все должно получаться. Вообще, смотрите, там база на Марсе, тут мы вернемся на Луну опять. То есть это может не для войны, это для прорывов, надеются многие. Но обычно перед такими прорывами как раз-таки эти войны за ресурсы и случаются. И то, что сейчас геополитически умудряется делать Трамп, это выбивать, как кегли, да, союзников и членов БРИКС. БРИКС, который жутко ему не понравился, который четко дал альтернативу доллару, который четко дал как бы такое единение, как бы противовес Соединенным Штатам Америки, начались неприятности в БРИКСе. Ну или тем странам, которые желают туда и тянутся к БРИКСу, отдают по рукам. Венесуэла отбита, другие страны, подавшие заявки, непонятно, что будет с их заявками. Иран, который ближайший союзник России, и в Китай поставляет тоже нефть, и, в общем, как бы игрок, да, вот режим Хаминеи сейчас переживает очень тяжелые времена. Протесты бушуют каждый день, не только на окраинах границы с Ираком, но и в самом Тегеране. Как водится, мирный протест, ну, в общем, с огнем, с пламенем, все как всегда. Люди выходят массово, разные организации в мире, значит, заявляют о том, что убили, я уже встречал несколько цифр, да, 2500 задержали, там 100 с чем-то человек убили, потому что Трамп раньше, да, на этой неделе говорит, вот чем будет больше протестов, там, жертв, мы там что-то предпримем. Сейчас, по информации вокруг Ирана, нам говорят о том, что во вторник будет решаться судьба. Якобы сейчас военная интервенция США в Иран не рассматривается. Ну, то, что я вам говорил по непосредственно Венесуэле. То есть никто туда войска отправлять не будет. Бьет копытом на низком старте Нетаньяху, говорит, мы вот если США будет что-то предпринимать, мы готовы поддержать. То есть задача какая? Поддержать протесты. Маск отправляет Starlink, публикует фотографии с этих протестов, видео с этих протестов. Это вот Тегеран, да, сегодня тоже шумно в Тегеране. Причем интересно, знаете, вот эта поддержка протестов, она же перебросилась и на Европу тоже. Урсула говорит, Иран идет к свободе. Вот почему поход к свободе именно вот так выглядит? Ну там, да, то есть сжигают флаги, меняют флаги на вот этот, который со львом, а не Исламской Республики. В общем, шатают по полной. И Европа включается, и Америка включается, и все ждут, что что-то сейчас будет. Выходит президент Ирана и говорит Пезешкан, остановитесь! Ну вот почти так и говорит. Значит, они везли в страну террористов из-за рубежа. Они поджигали мечети, они поджигали людей, обезглавливали некоторых из них. Эти люди не принадлежат этой стране. Если кто-то принадлежит этой стране, они пускай протестуют, мы выслушаем их протест, прислушаемся и решим его. Они убивают невинных людей на месте, поджигают. Это не то, что я
могу принять. Я прошу наших дорогих людей, как раньше, собираться в каждом районе и не допускать беспорядков. Дорогие молодые люди, которые в этом отношении, основываясь на анализах, созданных в их умах, правильно или неправильно, мы просим не быть обманутыми этими бунтовщиками и террористами. Америка и Израиль сидят там, обучая их. Продолжайте, мы тоже здесь. Те же самые люди, которые нанесли удар по этой стране и убили нашу молодежь и детей, теперь приказывают этим людям выполнять эту работу, говоря: мы здесь, вы идите разрушайте, а мы придем за вами. Семьи, я умоляю вас, не позволяйте вашей молодежи смешиваться с бунтовщиками и террористами, которые приходят, чтобы обезглавливать людей, убивать. Пусть они протестуют. Мы должны выслушать протест. Мы должны решить вашу проблему, и давайте сядем вместе, рука об руку, и попробуем это решить. В общем, президент Ирана обратился к нации и гасит, как может, Тегеран вот эту проблему. Насколько удастся американцам все-таки что-то предпринять? Вообще, конечно, президент Ирана все четко разложил. В этом-то и смысл. Сидеть там и говорить: а ты здесь давай. Европа делает то же самое. Украина, це Европа, тоже делает то же самое. Сибига вообще вышел, сказал: Иран поддержал Россию, поэтому мы против Ирана. Короче, пошел вон Иран. Но никто не может дать ответ на обычный, логичный вопрос. Абсолютно человеческий, понятийный. Люди, которые плюс-минус с образованием, они, наверное, видят, как может демократичная Европа, демократическая Америка призывать к возвращению Шаха. Сегодня в Тегеране кричали: верните Шаха, верните этого Шаха. То есть, интересно, выборы, понимаете, это абсолютно четкая геополитическая игра Трампа. Венесуэлу отбили, выбили, Иран ослабили, всех ослабили, тут уже подбираемся к России и Китаю. Ну, а насчет России, для России есть, конечно же, Украина. Сегодня ГУР сообщила о том, что нанесли удары по вышкам в Каспийском море. Сегодня много таких моментов. Эти истории с кораблями тоже. Показали, кстати, кадры вот этих кораблей. Вот это вот Маринера, да, как на скорую руку переписывали название этого корабля. В общем, ситуация была такая, что за ним начали гнаться, они повесили этот флаг, и сейчас там все говорят: а зачем мы давали им повесить этот флаг? Вопрос там это финансовый или вопрос статуса. В общем, достаточно тяжелый, болезненный геополитический удар, хотя все приняли, сглотнули, говорят: а мы что, мы ни при чем. Мы здесь ни при чем, мы тут ни при чем. И, как говорится, играемся с мячом, понимаете? Вот как быстро-быстро писали: Маринера на английском, на русском, Сочи сразу написали. Но дело не в том, что наш, не наш танкер, это уже случилось, танкер арестован. Россиян отпустили, их там было всего 2 человека. Все остальные — это тоже такое событие, которое на самом деле определяет как раз-таки вот эту игру. Значит, мы, Америка, будем гонять все неугодные, а там еще есть список из 7, по-моему, мне попадался, за которым гонятся американцы, да, мы вот гонимся, мы гоняем по своему полушарию, и не только по своему полушарию, да, а еще и можем погнаться где-нибудь еще за какими-то подсанкционными судами, то есть прямо влияя на конкретные страны, которые подсанкционные. Иран и Россия — это 2 самые подсанкционные страны. По количеству, по номенклатуре Россия даже превзошла Иран, но по времени и, понятное дело, по тяжести, понятно, что Иран тоже где-то рядышком с россиянами. То есть они гнут свою линию. Зачем нужны санкции? Чтобы ослабить. Зачем ослабить? Чтобы слабые со слабым, даже воссоединившись, даже заключившие какой-то, скажем так, союз, не представляли угрозы. Это все идет прощупывание и подползание к Китаю. Все это прекрасно понимают. Однако, все бы ничего, но
у них у самих, у англосаксов не все так просто. Значит, Илон Маск запускает тяжелейшую артиллерию. Не просто тяжелую, а тяжелейшую. Он врубает искусственный интеллект и, в общем, генерирует премьера Стармера в бикини. Они хотят запретить свободу слова, подписывает эту публикацию Маск. Значит, раньше Стармер поручал медиарегулятору изучить вопрос блокировки соцсети X в Британии из-за того, что нейросеть Grok умеет дипфейки создавать на откровенных изображениях, в том числе людей. Ну и Илон Маск, как говорится, за словом в карман не полез, и вот это вот, собственно, я опубликовал. Дальше ситуация начала развиваться. Видит Стармер, что он с Маском не повоюет в медиаполе. Поэтому сообщили, кстати, британская пресса сообщила, что британцы проводят переговоры с Канадой и Австралией, то есть своими, подшефными, подмандатными, под короной территориями, странами, с целью объединенного запрета X. Значит, ссылка на чиновников обеих стран, и Канады, и Австрии, и Австралии. Значит, премьер австралийский Энтони Албанис выступил с критикой X в том же ключе, что и Стармер. Тот факт, что этот инструмент используется для создания изображений через Grok, на мой взгляд, просто возмутителен. Это еще один пример того, что социальные сети не проявляют социальной ответственности. Австралийцы и в целом граждане всего мира заслуживают лучшего, заявил Албанис. Канада официально отрицает пока что намерение заблокировать X, но у них сложная ситуация, у них может Трамп высадить войска, поэтому они так осторожничают. Но пресса и источники говорят, что и Канада тоже, в принципе, не против. Короче, решили бить по чиновничьи с запретом. Напряжение там действительно существенно. И то, что там была новость недавно, что там ядерные силы обновить в Британии, американцы хотят. То, что в поимке вот этого танкера Маринера, переписавшего там свое название с Белла-1, там британцы участвовали, и они этим как бы гордились. Мы, британцы, мы с американцами. Это не говорит о том, что у них очень хорошие отношения. Напротив, внутренняя политика, миграционная в том числе, не нравится американцам, это камень раздора, но и вот, скажем так, ограничения и отношения гораздо британцам легче, проще и куда более выгоднее демократы. И все это понимают. Соответственно, чтобы захватить Гренландию, например, или провернуть все то, что он хочет, Трампу надо как-то немножко скорректировать политиков у власти в Британии. Но как это сделать? Вопрос. Но это ключевой вопрос, от которого зависит тоже продолжение событий в Украине. Тут выполз старик Келлог и начал делиться воспоминаниями. Совсем недавно была публикация, что Келлог, спецпредставитель по Украине, которого убрали, вроде как на одноклассника Венса заменили, но пока официально об этом ни-ни, там всем сейчас рулит в переговорах, в последнее время мы это видим, Кушнер и Витков, вроде как вот этого генерала армии, вроде как пока в сторону, но Келлог уже как экс может рассказать немножко больше. Его Трамп называл идиотом. Так вот, Келлог это подтвердил, да, Трамп о нем так и говорил. Он жесткий сукин сын. И добравшись до этого, я помню, как однажды сказал президенту Трампу. Значит, это по поводу сына собаки Келлог рассказывает журналисту о Зеленском. Зеленский сын собаки, он очень упрямый, он очень такой, он вот это вот человек. И я так им восхитился и пошел нашим рассказывать, американцам в администрации, какой он красавчик. И, соответственно, за это меня сняли, Трамп обозвал, и вот случилось, как случилось. Я сейчас сижу на пенсии. Сэр, он очень похож на вас. И он сказал, да? Я ответил, я говорю не о внешности. Но он упрям. У него есть собственное мнение. Он не боится его высказывать. Он умеет работать с медиа. И я тогда сделал одно заявление и подвергся за это определенной критике. Я сказал, что он осажденный и мужественный лидер. И я говорил людям внутри администрации, что мы в Соединенных Штатах не видели такого лидера со времен Авраама Линкольна.
Ну вот, в принципе, за это и Трамп назвал Келлога идиотом по поводу Линкольна. То есть, вы понимаете, какая история? Келлог совершил непростительную ошибку. В тот момент, когда ему целуют ботинки Трампу, посмеиваются, подхихикивают, поддакивают на его какие-то там выпады, речи и всю одиозность, он пришел и сказал: слушай, а Зеленский такой, как ты. В смысле такой, как ты? Никто не может быть такой, как я, сказал Трамп. И, короче, вышвырнул Келлога из этой команды по Украине. И, в общем, как бы и высмеяли, и подвергли обструкции дедушку Келлога, или как Кит, лучшее ПВО Украины, как его еще называли. Потому что никто... Ты вообще в своем уме такое говорить в администрации и такое говорить Трампу? Как Авраам Линкольн. Сколько ж тебе дали, Келлог? Ну, вроде как говорят, что достаточно много. В общем, генерал выдал, как говорится, ну вот все, что он накопил из дурного за свой достаточно длинный жизненный путь. С седой-то головой такие вещи пороть. Ну и, конечно же, плюс это не соответствует действительности. Ну какой Линкольн, какой там мужественный, о чем вы говорите? Деньги. Вокруг деньги. Но, смотрите, это вот все равно, что... Ну, много было расследований по Киту Келл, и то, что расследование — это открытая информация, расследовать ничего не надо, что дочка фондом занимается, что он на подсосе у оружейной компании, конечно, это ему выгодно. Конечно, надо ходить и рассказывать: Зеленский как Линкольн, давайте денежки ему выпишем, давайте немножко на акциях заработаем, давайте еще поднимем производство. Но это вот все равно, что в последнее время я, кстати, это наблюдаю, очень многие люди очень хотят понравиться Буданову, который стал главой Офиса президента, которого назначил Зеленский главой Офиса президента. И очень ресурсы многие начали опять выползать и тащить РДК. Ну, вот этот РДК, Легион Свобода России, вот эти все русские, которые воюют на стороне Украины, ВСУ. Ими занимается Буданов. Это как бы его идея, его проект. И, в общем-то, и все начали вот резко их показывать. Слушайте, лучше бы не показывали. Потому что они иногда говорят такие вещи, ну вот очень интересные. Вот, например, Никитин, да, из РДК нам рассказывает, что Россия — это искусственно созданная страна, где правит ложь, где террор, где не считаются с местным населением. Российская Федерация в том виде, в котором она существует сейчас, это искусственная однозначно конструкция, которая... Да, безусловно, крепко держится, но на чем? На терроре, да, против собственного населения, против внутреннего населения Российской Федерации, и на лжи о том, что вокруг враги, нас все хотят захватить, напасть, Запад коварный, значит, против нас все время что-то думает, мы должны сплотиться вокруг президента. Ну вот если сейчас посмотреть там, на их какую-то внутреннюю политику, да, то есть они настроены воевать со всем миром, там, до последнего россиянина. То есть вот сейчас немножко как бы переворачивается что-то. Еще раз. Это говорит россиянин, этот Никитин, который воюет за ВСУ в подразделении ГУР. Значит, Россия держится на лжи, на терроре местного населения. Они готовы воевать до последнего россиянина. И тут, как бы, знаете, наматываются какие-то такие вещи, и ты понимаешь, что где-то это уже слышал. То есть Россия будет воевать до последнего россиянина. Пока не закончится, у них там в детском саду уже у них там, значит, юнармия, там в школе они там летают на дронах, да, ну, я не говорю, что это плохо для страны, которая действительно хочет воевать. То есть, смотрите, но он не говорит, что это плохо для страны, которая хочет воевать. Против всего мира, это единственный путь. Да, другое дело, что я не думаю, что там граждане Российской Федерации спрашивали вообще. У нас уже давно не принято спрашивать, кто там что хочет. Да, ты будешь воевать, ты будешь сидеть, ты будешь лежать, ты будешь там гнить в украинской земле, за тебя там все решили. То есть, получается, что там диктатура, никто никого не спрашивает и так далее. Ну, то есть, абсолютно перевертыш, понимаете? Но, чтобы уважить, так сказать, Буданова, нужно показать там какую-то гениальную спецоперацию, которая ГУР, да, ГУР. То у нас СБУ вышки сбивал, а теперь ГУР вышки сбивает.
в Каспийском море. Никитиных вот таких показывают, который, в принципе, говорит теми же словами. Ну, короче, в общем, мажет одним миром, одних и вторых. И, ну, то есть, две же страны воюют, да? Россия и Украина. Вот они одинаковые. Поэтому можно говорить, там отлавливают, там с детского сада в армию, там вот это все. То есть, и в принципе все, ну какая разница, да, что там. Все же одинаковые. И вот, чтобы понравиться, опять-таки, Буданову, надо показывать вот такое. Потом надо очень широко растиражировать, как в разных каналах, ну, понятно, да, которые сейчас меняют хозяина, замечательные разведновости от КУР. Значит, у Кадырова почки отказали, Кремль срочно ищет замену нового лидера Чечни. Кадыров сейчас, мол, в собственной больнице в Чечне, к нему съехались члены семейного клана Тейпа, в том числе из других стран. Значительно активизировался процесс определения кандидатуры, а кто вместо. Среди наиболее вероятных, это украинский ГУР говорит, среди наиболее вероятных и удобных для Кремля Магомед Даудов, Апти Алаудинов и старший сын Рамзата Ахмат Кадыров. О как! То есть это ГУР сообщает. Сам Буданов приходит на совещание к Зеленскому в гимнастерке с ГУРом. То есть у нас теперь произошел такой переформат. Теперь все, что хорошо, все хвалят и пытаются как бы говорить, что это ГУР. ГУР молодцы. Новость вот такую, и такую новость, и такую новость, и вот все. Сам Буданов приходит пару дней назад к Зеленскому, и они обсуждают, внимание, санкционную политику. Его на уходящей неделе ввели в состав СНБО. Понятно, он теперь... Короче, санкции теперь будут обсуждать. То есть они там понапринимали этих санкций. Теперь будут новые предпринимать. То есть максимальный упор на то, чтобы люди, которые подсанкционные, ну, находятся где-то там, чтобы к ним и там пришли. Разведка должна работать. Короче, на Буданова набрасывают как бы таких очень интересных гирь. Много и тяжелых. Но сначала как бы подумал, ну подожди, Буданову нужно себя проявлять, почему нет? Нужно какие-то... Понятно, что тех как бы плоть от плоти будановцев, да, надо хвалить, власть же поменялась, теперь будет по-другому немножко, все же выслуживаются. Но нет, Зеленский Буданова топит. У себя в соцсети он публикует фотографию с совещания, вот оно. Совещание с силовиками по большей части и с этим своим, так сказать, офисом. Пишет Буданов под этим фото, что коррупция в системе ТЦК и СП и СЗЧ в армии, проблемы, которые влияют на нашу обороноспособность, провел расширенное совещание с руководством Генерального штаба, сухопутных войск, ВСП, правоохранителями. На повестке дня это противодействие коррупции в ТЦК и вопросы СЗЧ в армии. Значит, злоупотребление служебными полномочиями, подрыв военной дисциплины недопустимы. И изучают проблематику этих вопросов, в общем, готовят понятные эффективные решения. Короче, Буданов теперь у нас отвечает за СЗЧ, произвол, беспорядок, бардак в армии, ну и, соответственно, за кормушку ТЦК. Ну, чтобы ее забрать у тех, у кого эта кормушка. Буданова бросают в аквариум с пираньями. Буданова только сейчас хвалят. Только сейчас его, так сказать, облизывают, показывая РДКшников, рассказывая, вот буквально прошлый же налет ГУР СБУ била, а сейчас вот ГУР бьет по Каспийскому морю. То есть, понимаете, сейчас вот это вот начинается. Буданов должен... пойди туда не знаю куда, принеси то не знаю что, он должен выполнить невыполнимое. Миссию невыполнимую должен выполнить, и тогда, конечно, он заслужит уважения, расположения. Короче, топит Зеленский Буданова, навязывая ему вот такие кейсы. И теперь все вот это, что связано с произволом ТЦК, теперь это Буданов. Коррупция – Буданов. СЗЧшники – дурные командиры. Так это Буданов, он же готовит решение, он же, смотрите, занимается. Так выйдет Зеленский и скажет на следующей пресс-конференции, если у него, ну, условно, ему зададут вопрос, а что это у тебя полармии разбежалась?
Реально, половина армии где-то в бегах, где-то кто где. Ну, говорит, ну как, ну, Буданов вот занимается с руководителями. Да, внимание, не руководители будут отвечать. Не Сырский, не там по направлениям, а Буданов. Он же как бы занимается и курирует. Его обнуляют политически, потому что он пошел к умирающему нелегитимному Зеленскому, умирающему политически Зеленскому, которого рисуют искусственно, да, поднимая потенциал и рейтинг через искусственное дыхание, да, как бы с чемоданчиками в социологические службы. А теперь его добивают еще в глазах общества, потому что в ТЦК и по теме ТЦК сейчас определенный просто лютый трэш происходит. Львов. То есть вы видите, да? Львов заснеженный, бусики. Девушка бежит, пытается освободить своего парня. Ее бросают на снег, подходят другие женщины, пытаются ей помочь. Она кричит навзрыд. Ужас. Это теперь будановская история. Буданов, что происходит? Как же, ты ж только что провел совещание, а тут тебе, смотри, в заснеженном Львове какое. Или вот, например, Ивано-Франковск. А ну, представтесь. Представтесь. Покажіть своє обличчя, ваші документи, будь ласка. А ви теж можете представитись? Ну, это мне, конечно, тоже это такой клуб знакомств, понимаете, такой, как бы, ну, понятное дело, почему так себя ведут женщины, потому что они, наверное, думают, это, наверное, вот, ну, там, я не знаю, я не могу сказать ничего про автора этого видео, но так вот, если предположить, то это вот такие женщины, которые там, вот эта поддержка Зеленского сейчас, да? Ой, ты наш Зеленский, вот это все там, все плохие вокруг тебя, коррупционеры, миндичи всякие, негодяи, ну Зеленский-то, лянь, какой у нас хорошенький-то Зеленский, понимаете? И вот, судя по возрасту, по голосу имеется в виду, не знаю, каких она предпочтений, вот именно из Ивано-Франковска эта женщина, она же думает, что она в демократическом и правовом государстве живет. Эта же женщина, наверное, ходит на работу, ну или пенсионерка отходила на работу. Она платит налоги, платит коммуналку, платит, ну как бы, донатит даже, понимаете, там помогает. Она, злой Путин у нее, напал на нее. И тут она ходит к этому и предстает к полицейским, говорит, представьтесь, а те на нее забили. Кому представьтесь? Може представитись, де ваші документи? Що робиться? То есть, смотрите, нормальная работа у чуваков. Стоят и пихают мужика в бус. То есть там старушка как бы кричит, совесть у вас же тоже, вас же это ждет, это ж не останется безнаказанным. Не, они занимаются, они работают. Тут полицейские, тут два, тут еще ТЦКшники. Покажіть свої документи. Крик из машины просто феноменально. Кричит человек, ну... Що ж ви робите? Ну, заблокуйте дорогу! Машина, заблокуйте! Ну все, засунули. Нормально, и надо быстро уезжать. А то, правда, кто-то придет и дорогу заблокирует. Ну, никто дорогу блокировать не стал. Там только еще один прохожий как бы сцепился с полицейским. Не хочется просто выражаться, вот это как их назвать, вот этих вот товарищей со звездами на лбу. Заблокуйте дорогу! Здоров'я, щоб вам не було ніколи, поздихалися. Що таке? Це може комплект. Ну и все, эти уехали. Велосипед фото. Успокойся, ти. Єбали нахуй, піде. Аби ваші діти здохли, так як ви, суки! Ну и вот такие пожелания несутся. Защитникам правопорядка и воинам света. Чтоб ваши дети также сдохли.
То есть вот, это теперь как бы должен остановить Буданов. Бэтмен Буданов. Причем эта женщина, она как бы, ну там женщины, да, вот то, что мужик там какой-то в Ивано-Франковске, они же как, а представьтесь, а где ваши документы, а что вы, а кто, а зачем? Можно вообще как в Ужгороде, по гражданке крутят. Вот так вот его. На землю. Люди какие-то непонятные. Может, это СБУ. Задержание особо опасного преступника. Нет. Нет. Это ТЦКшники. Вот они как бы занимаются. Четвером, пятером. И передают товарищам. Вот. Смотрите, какие заботливые, шапочку надели назад, ну чтоб не простудился, а то там как бы поваляли его по земле. Ужгород, Закарпатье. Говорит, ничего не проверяли, документы есть, нет. Какие документы, о чем вы? Нет никаких документов. Вообще никаких документов нет. Причем интересно, что это не только там Ужгород, там какие-то областные центры подальше. В столице жуткий же случай был. Ужасающий. Я, например, не знаю, насколько уже этих как бы случаев очень много, и мы их разбираем, вы их комментируете, конечно. Кто-то говорит, шелест, насколько можно, вот это ТЦК, понятно, что это... Но каждый раз находятся какие-то истории, которые просто выворачивают, да? Наизнанку выворачивают. Столица. Киев. Тот самый, который вот на днях обстреливали жутко, который летит вот это все. Киев. Що ви робите, хлопці? Що це таке? Зачем ви робите? Зачем ви таке робите? Це ви так на війну відправляєте людей? Да, они так отправляют на войну людей. Значит, мужчину крутят, пакуют во дворе дома. Вот эта женщина в белом пуховике, это его жена, которая от отчаяния, ну вот она в него вцепилась. Все же обычно как бы тактика, да? Все как цепляются в этих людоловов вот этих в Оливковом, да? Будикамерзи, какие тут будикамеры? Смотрите. А она вцепилась в него и сказала, не отдам я его. А ты вроде как женщину-то можешь от себя, да? Там же их несколько человек справятся. Полицейские еще помогут. А то она в него вцепилась. Зачем ви таке робите? Ви що робите, люди? Ви що? То есть, понимаете, это такой крик отчаяния, крик ужаса, крик боли. Она родила маленького ребенка. Она вот как бы, ну, она его отпустите, вцепилась в него, не отдает его. Женщина. Она только что родила. Она никому... Смотрите, все говорят там вот семьи, там вот это там, да, кто-то пошел, там, кто будет ее... А если нет никого у людей, только там условно он, она и ребенок родился. Она вылетает, выпадает из социальной жизни, ей нужно ребенком заниматься. Он худо-бедно где-то работает, что-то где-то. Конечно, она вцепилась в него и не отпускает его. Конечно, отчай, это все. Какие бабушки, дедушки? Кто, ну, понимаете, то есть семьи нормально общаются, большие друг другу помогают, а есть же абсолютно, и большинство семей абсолютно разорваны. Плюс этими, ну, боевыми действиями, войной, плюс там этим отношениями, плюс психозом, плюс вот этими, ну, территориями. В общем, не на кого положиться ей. И она, вот эта женщина, в отчаянии, понимаете? Она вступает вообще в неравный бой. Она вот просто всем сердцем, да, желает, чтобы отбить своего мужчину и вцепляется в него. Диви. А чого ви так себе ведете, хлопці?
Вам не жалко людей, оце ні? Сім'ю всіх. Вас півстрани проклинає, півстрани проклинає. То есть, эта боль отчаяния этой женщины передалась снимающей, которая с телефоном. Она тоже, у нее слезы на глазах, тоже она говорит, хлопцы, что ж вы делаете? Вас же полстраны проклинает. Ну вы же тоже чьи-то дети, вы тоже, что вы творите? Хлопцам по барабану. Они понатягивали балаклавы, чтоб не видно было. И они делают свою работу. Понімаєте, ні? Суки. Ти каже, понімаєш, що ти півстрани проклинає, ти понімаєш це чи ні? Кожен день тебе проклинають, ти тобі нормально ночі спиться, ти, блядь. Не трогай, не надо це. То есть вот она, то есть тактика. Она схватила его, эти пытаются подойти, она пытается... У нее маленький ребенок, и она отбивается от этих людей. Хорошо, что рядом начали сходиться какие-то женщины, да, какие-то прохожие, какие-то жители этого киевского дворика. Ну, опять-таки, киевского, не совсем киевского, давайте уточним, это Киевская область, это Бровары как раз-таки. Там, где нет света сейчас, как-то вот этот ужас, это Бровары. Это не совсем Киев, но, в общем, город-спутник, понятно. Я це не розумію, де люди це такого. Поліція їм всім похуй вже давним-давно. Це поліції. Людей здіваються і все з цих людей. Ну и что, полицейские, это же права, над людьми издеваются, а полиции по барабану. И вот он подошел в развалочку и смотрит, будет улов, не будет улова, ну, все равно. Я говорю, давайте полицию вызвать, что это такое, что у него, что это за история. Він відмовляється. Ну, і що, тепер воювати його треба тягнути, чи що? И тут начинается вот эта история, да, почему про документы. И ему говорят, покажи документы. Он там лежит и кричит, в квартире, вот я живу, в квартире у меня документы. Они его тянут. А женщина выскочила, давай его отбивать. Есть, почему? Смотрите, они его там тягают минут 15 условно, да? Он поднялся, спустился, показал свою бронь-отсрочку или там что еще, там как бы он выскочил без документов и все. Да, то есть... Или не показал, запомните. Они вот это минута дела. А нет, это специальное унижение. Это специально, чтобы эта женщина, чтобы у нее там молоко пропало, она ребенка родила недавно. Это специально, чтобы эти женщины, которые там за Зеленского голосовали, и чтобы они говорили, ой, какие негодяи, а наш-то Зеленский хороший. Як треба робити, вообще скажіть? Люди, вийдете хто-небудь, ну це всім чи що? Да, людям все равно, они не хотят рисковать. Выйди, это помните вот этот крики, это Киев, вставай, вот это все, да? Люди, выйдите. Женщина в истерике кричит, зовет людей. Ви будете завтра в усіх групах броварах, я вам клянусь. Будете, всі вас будуть знати, хлопці. Они не покажут лица. Люди, хто-небудь вийдіть, може хлопці хоч якісь будуть. Хто-небудь вийдіть, поможіть. Короче, плюнули ТЦКшники и уехали. Все, пока. Слава Богу. И эта женщина благодарит девчат за то, что они подошли. Подошли, сказали, ребята, что вы там? Ну, они как-то разговорами. А что ты вот это вот, лицо прячешь? Да, ну, а что ты, что тягать, вот это, что вы творите? И женщина вот это, конечно, это, не знаю, памятник надо ставить таким женам, таким женщинам. Это просто несусветная история. Это просто... Понимаете, вот этот вот, например, Никитин из РДК, он примерно вот так видит эту историю.
Вот или подобные истории, когда женщины просто как тьми вцепились или в ТЦКшника, или в своего мужа не отдает. Понятно, что есть еще там определенная ментальность, да, когда мы видим, что там в нищей России какая-то там мамка или жена выталкивает своего мужа или сына на войну, да, чтобы там живой или мертвый, он принес наконец уже денег в эту семью. Да, для нее вот это аспект номер один. А украинская, например, там мама или супруга, наоборот, своего там мужа или сына там держит, не дает там переворачивать бус ТЦК, чтобы там сыночка, корзиночка, значит, остался дома. Сыночка-корзиночка, чтобы он остался дома. Ментальность такая. В России выталкивают, чтобы он умирал. А вот в Украине, вот видите, сука, и тут нашли, понимаете, вот я просто не могу понять. И в этой истории нашли элемент, вот, а мы лучше. У нас бусификация, мы лучше. В России ж нет бусификации, в России сами а мы вот вынуждены вот это вот бусификация. Просто какой-то трэш. И вот это сейчас показывают, что Буданову нравится, вот эти все интервью. Тут... Их же не было, этих РДКшников, их засунули вообще как бы под лавку. Понятно, да, что это еще аспект именно какой-то вот ментальности, да, и воспитания, но... Ну, понятно, воспитание. Конечно, воспитание. И случаи разные бывают. И в Украине, и в России. Нельзя мерить народы. Но они говорят, смотрите, у нас вот мы настолько лучше, чем россияне, говорят нам экс-россияне, что наши женщины вот хватают и не отпускают в армию, боятся так потерять, представляете? Боятся так потерять. А что бояться? Да боятся, потому что... Да вот почему. Вот Тарасенко, командир какой-то 5-й, по-моему, штурмовиков, короче, командир, розказує, чому бояться. Реальний стан речей виглядає наступним чином. Люди в армії потрібні і в піхотних підрозділах також. Тому що передній край, він існує тільки там, де сидить конкретний піхотинець в конкретному окопі. Значит, напомаженный, молодой, как бы на телеканале «Рада», красунчик, рассказывает, значит, реальность такая. Нужны пехотинцы тоже. Потому что реальность войны в том заключается, что если ты сидишь пехотинец на передке, то это вот как бы это передний край. Если там нет пехотинца, то это серая зона. На жаль, 99% тих потреб, які мають звичайні підрозділи в піхотинцях, забезпечують ТЦК. Вот так вот. К сожалению, пехотинцев обеспечивают ТЦК. Не приходять люди добровільно зараз із бажанням стати піхотинцем, ходити в штурми і зачищати посадки. Вони є, але це настільки мізерна частина людей лишилася. Найчастіше це молоді люди, які фізично доросли до того, щоб прийняти таке рішення. Переводим. Всех, кого ловят ТЦК, гонят в пехоту. Гонят на мясо, гонят на убой. Где другие специалисты этого подразделения, они не хотят воевать. Но без пехоты и 99%, что вот эти вот пойманные, отловленные, засунутые в бус, пойдут именно на ноль. Не будут сидеть деловодами, не будут там дрончики гонять, не будут там какими-то водителями-поварами. Все, кто на передовой, это как бы ТЦК. Единица. И, вот, понимаете, и опять-таки, специфика пропаганды. Но нужно переступить через себя, нужно переродиться, нужно осознать, принять, чтобы принять, короче, эту участь и пойти на ноль. Вот штурмовиком, чтобы пойти. Потому что, ну, штурмовики, вот мизерное количество. То есть человека берут, засовывают в бус, загоняют на передок на верную смерть, на мясо, а он должен просто принять эту долюшку свою и воевать. Вот сам для себя такое решение. Людей, короче, ломают просто. А они не хотят. Никто не хочет на ноль, представляете? Вообще никто не хочет на ноль. И вот в Хмельницком тоже не хочет на ноль. Кричит женщина, отпустите его, отпустите. Пока отвлекала, тут забежал в какой-то магазин домашний. Ну и, собственно, вот так. Лучше в магазин домашний, лучше на ноль.
чем на ноль. Лучше в домашнем там отсидеться. Лучше там как бы побрыкаться. Не хотят идти. Не хотят. А в это время происходят вообще интересные истории. Потому что вот эта вот женщина из Броваров говорила, а где люди, всем все равно. Вот в Харькове история человека, который вот так вот военного, который вот так подошел и помог при мобилизации. Ребята, что вы творите? Сейчас мы тебя тоже запакуем, раз такой умный. Ну что я им сказал, я являюсь ветераном войны. На лицо результат, побили. Ветеран войны в Харькове. 7 числа на Рождество по нормальному стилю он стал свидетелем, ну, в общем, там, нападения на прохожего. Я ехал утром, но еще было темно, выскочило 2 людей. Один был в гражданке, а второй был, ну, в форме, в пиксельной. Ну, знаков опознавательных я не видел на нем, но я их чуть не сбил, еле оттормозился. Остановился выяснить, в чем дело, потому что чуть я не совершил ДТП. Смотрю, бусик, хлопчика засовывают в бусик, и люди в форме военной. Ну, я так понял, что это ТЦК, хотя ни знаков, ничего на них не было. Я подошел, говорю, ребята, что вы творите, я чуть вас не сбил. Ну, началась словесная перепалка, меня начали посылать куда подальше, сказали, сейчас мы тебя тоже запакуем. Они меня повалили на землю, один из них меня придушил сзади, ну, вот, на лицо результат, побили, придушили, сорвали с меня сумку, сумку через плечо. Они думали, что там есть или огнестрельное оружие, чтобы я не навредил, как они потом сказали. Ну, в общем, по словам ветерана, это особая же история, это же очень интересная подробность. Значит, этот ветеран, когда-то отслуживший, вернувшийся, во-первых, его отметелили, а во-вторых, из этой сумки, которую сорвали, а вдруг там пистолет, деньги украли, 500 евро примерно, да, у него там в сумке было, не стало 500 евро. Сумма пропала для меня, как для пенсионера, внушительная. А потом, значит, они же пошли, вот это все произошло, ну что делать, так бросать, те же там паренька упаковали, уехали, куда? Они поехали в районный ТЦК, ну поехали уже с женой. Він каже, хлопці, зовіть своє, каже, начальство, будемо розбиратися, що ви, каже, робите. Вони його знову там, хто ти такий, іди сюди штукати, і повалили на землю і почали бити. Я То есть опять начали бить. То есть те ж как бы... це почала знімати, кричати, що ви робите. До мене підбігає інший, хватає мене за куртку, типу, пішла звідси, починає на мене матом. З іншої сторони мене хватає інший, заламує мені руку всю повністю назад. І це такий був різкий ривок, і вихватує в мене телефон, розжимає мені пальці, вихватує в мене мій телефон, на який я це все знімала. Ну, понятно, она вызвала полицию. Я хочу, щоб люди понесли справедливе покарання. Я не перешкоджала ніяким мобілізаціям, я не знімала ніяких сторонніх людей. Ну, в общем, выставили ее виноватой. Она же мобилизации мешает, она вот военных снимает. Шпионки какие-то там в Харькове. Я саме знімала конфлікт з моїм чоловіком. Значит, в ТЦК говорят, Чоловік том, поводив что... себе неадекватно, погрожував військовослужбовцям ТЦК та СП. Значит, закрытый перелом носа, костей носа у ветерана. У нее вывих там плеча. Ну, нормально так они встретились с ТЦКшниками. Рентгены, все здесь. Сотрясение мозга. Ну, понятно, собираются с юристами. С юристами. В общем, 500 евро, которые украли, ты уже не вернешь, ты это не докажешь. Кого це, ну, звичайно, якась така ветеранська риса доволі щира. Проте, з точки зору безпеки і права, територія ТЦК, ну, у нас є режимним об'єктом зараз. Є алгоритм в подібних ситуаціях, це дистанційна відеофіксація, якщо він має таку змогу, і негайний виклик 102. То есть, смотрите, юрист говорит, не, ветеран, конечно, молодец, что там вступился, но ТЦК же это режимный объект, поэтому надо издалека снимать, там что-то еще, то есть телефон, там вот эти деньги, уже все.
понятно, рассказывают об этом ветеране. Он в 22 году в Донецкой области воевал, потом после ранений списался, инсульт у него даже был. Ну, нормально, теперь будет еще и перелом носа. Встретился с ТЦКшниками. Ветеран и ТЦКшник. Вот вам, пожалуйста. И жену еще, как бы, руки крутили. То есть это абсолютно какая-то другая каста. И после этого всего все будут рассказывать, что ТЦК это ВСУ. ТЦК это ВСУ после того, что они делают с ветераном и его женой. Мне так нравится вот это братерство, побратымы. Ну так а где побратымы? Как правильно эта женщина говорит в Броварах, а люди где? А где люди вообще? А кто-то вообще может что-то сделать этим ТЦКшникам? Нет, юристы говорят, так это режимный объект, они там начали разбираться, стырили 500 евро у него, он пошел разбираться, попытался защитить пацана, да, он же думает, что он герой, он же думает, что он стране здоровье отдал, защищал ее, что ему же шана будет, уважение, что ему же там... Нет, ему в нос один раз побили, второй раз побили, нормально. Так это военный человек, который прошел войну, воевал, служил. А не служивший что? Ровенская область, Сарны. Еще один сюжет местного телеканала. Після зустрічі з ТЦК. Пан Віталій показує речі свого сина після зустрічі з працівниками ТЦК та СП. Сліди крові на кофті, порвані штани та куртка. Ось такими є наслідки цієї. Я, если честно, так, если так звук отключить, это, кстати, вот, ну, в журналистике телевизионной, да, вот это есть такие вещи, практикуют, когда новости там, ну, я тоже когда новости делал, когда вот это все, ты отключаешь, как бы, можно отключить звук и посмотреть на картинку. Если вот так взять и отключить звук и посмотреть на эту картинку, я думал, собаки гнались и порвали. Ну, сейчас будет сюжет о собаках. Нет, это будет сюжет о собаках ТЦК. І зустрічі. Неприємний інцидент трапився у місті Сарни посеред білого дня. Чоловік розповідає, його син йшов вулицею. В один момент у нього в'їхав мікроавтобус та притиснув до огорожі. За словами батька, тиснули доти, доки син не втратив свідомість. У нього наушники були, розмовляв по телефону з товаришем своїм. І той почув, що машина вже його, сказати, внезапно прижала до забора, того синтепон від куртки висів на сітки, стопчик сантиметрів до 10 сантиметрів знизу. Мерзла ж була земля, і все одно був наклонений. То есть замерзшая земля, столб согнула, они его придавили бусом. Ну, то есть прижали, как бы давили его, ну, чтобы как бы поймать. І знайшли там ще одного наушника його. За словами батька, в сина при собі не було жодних документів. Про те, що трапилося, пану Віталію повідомив друг сина. Сумнівів, що це справа рук ТЦК, в батька не було. Чоловік з дружиною пішов дізнатися, де перебуває їхній син. У територіальному центрі комплектування повідомили, що його повезли на ВЛК у Рівне. Представляете, угадали. Представляете, даже никто не сомневался. ТЦКшники забрали, а там сказали, его на ВЛК в областной центр повезли. То есть в Сарнах нет ВЛК, надо ВЛК туда везти, именно в Ровно. Зв'язку не було. Лише наступного дня син повідомив батькам, що він у лікарні. Він каже, мені болить нога, ну нога зломана, ребро зломане. Локоть дуже сильно був ударений. І повезли вони його в такому стані, і з травматології і вже сину дали телефон, тоді син набрав, щоб його забирали оттуда. В якому стані був їхній син, батьки вже побачили згодом. У сина Віталія під час огляду у медичному закладі виявили перелом ребра, гематому на руці, закритий перелом стопи та подряпини. Батько потерпілого стверджує, сина побили працівники ТЦК. Окрім того, додає, що у них не було при собі бодікамер. Батьки вже написали заяву у поліцію. За вказаним фактом поліцейські розпочали... Ну, понятно, тут как бы берут, так оно строится, берут комментарии у какой-то девочки, которая в пресс-службе, что все там, все как бы мы ищем, все разыскиваем. За попередньою правовою кваліфікацією, частина 1 стаття 122 Кримінального кодексу України. Умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Обставини інциденту встановлюють правоохоронці. У Рівненському обласному ТЦК та СП коментувати ситуацію на камеру відмовилися. У текстовій формі надали таку відповідь. Додаткові пояснення за даним фактом можуть бути надані по завершенню результатів розгляду зазначеного кримінального провадження. Наразі син пана Віталія проходить лікування. Батько каже, не такими примусовими мають бути методи мобілізації. Чоловік сам військовий, виконував завдання в Афганістані, захищав зі зброєю рідну державу, воював до 2024 року. Какую рідну державу защищал в Афганистане отец? Известно какую?
Афганец, отец. Афганец. В Ровенской области. Защищал страну, сам военный, понимает, что к чему. Но даже военные вот этого не понимают. А теперь вот он на старости лет вот это из-под усов дает комментарий, что что ж вы делаете, так нельзя. То есть плюнули уже в афганцев, ну давно в них плюнули уже, кстати, плюнули в этих женщин, плюнули во всех. Все. Результаты. Следствие закончится, будут тебе результаты. И все всех покрывают. Всем это выгодно. Интернет-издание «Полтавщина». Исполком поддержал предложение ТЦК по поводу усиления розыска уклонистов. Утвердили план военного учета на 2026 год. Торжественно. На исполкоме утверждено. Ты что, попрешь против исполкома? Нет, конечно. А прозревают уже все с этого ТЦК. Все. Вот в Луцке. Говорит, я теперь тоже пользовательница, тоже ненавижу ТЦК. Сегодня эти гнилые люди неправомерно запшикали из перцового баллончика как бы моего мужа и забросили в бус моего отца, профессионального военного пенсионера по состоянию здоровья. Случилось это на заднем дворе нашего многоквартирного дома посреди дня, когда они вышли к машине проверить аккумулятор. Ну, морозы сейчас в стране. Они вот проверяют аккумулятор. Пошли. К них подъехали 2 машины ТЦК. Они спокойно все предоставили документы, все показали, рассказали. Мужчина имеет, муж имеет отсрочку по многодетности. Отца из ТЦК забрали в скорую помощь. Ей вот это вот, собственно, как бы люди начинают писать, да? Типа, вы игнорировали там раньше. Я, типа, не игнорировала, я не верила в часть из этих видео. А как можно не верить в видео, где людей запихивают в бусик, задувают газом? Это что, кино? Вы такая наивная, что верите в власти? Серьезно? Вы наивные. Она отвечает там, что понятно, что не кино, но мне и не попадалось так много видео с ТЦК. Всегда другое смотрю, другой контент. Да, здесь была очень наивна. Все люди разные. Мне больше попадаются новости о наших погибших парней и мужчинах. И очень болит за эти оборванные, несправедливо жизни. То есть ей пишут: добрый вечер. Значит, вам что, неужели люди прозревают? Подожди, а прозревают как это? Прозревают с прозрения. Говорит, неужели вам казалось, что раньше это постановка была? Я считала, что часть истории это сюр, что где-то действительно без причин кто-то огрызался, сопротивлялся. Выходит, вчера ты ТЦК восхваляла, или тебе было все равно? Правду говорят, что маленькая пуля в задницу очень быстро ставит мозги на место. Ну, она там отписывается, что не ты, а вы, и где говорила, что хвалила. Я просто действительно не признавала, действительно есть такое. Все, люди прозревают, понимаете? Люди прозревают только когда на собственной заднице, только когда на собственной шкуре это прочувствуют. На собственной. А вот помните вот эти... Недавно же все было, а уже сколько времени утекло с тех Миндичей, с этих всех, да? Ермака. Вот вчера буквально сообщили о том, что источники, опять-таки, у водителя Ермака обыски проводят, да? Уже сколько, уже и забыли про того Ермака. А он же первый день говорил: я пойду служить, я запишусь в ВСУ. Потом Червинский рассказывал о том, что он в службу внешней разведки метит. То есть никакой фронт, просто в службу внешней разведки, чтобы косить. Вот журналисты отправили опрос, и «Голос народу», информационное агентство, получило ответ, что по результатам
вопроса на информацию отвечаем, что Андрей Борисович Ермак службе внешней разведки Украины не проходит. Вот есть, как говорится, замглавы службы и подпись. Так а где Ермак? Неужели добровольцем? Неужели без военного билета? Неужели брат же у него тоже служат? Они все служат. А мы не верим, в ТЦК не существует. Это все ИПСО. Все ИПСО, а Ермак на фронте. Вот среди этих 99%, которые штурмовики на передовой, потому что без пехотинцев уже нельзя, все служат. А тут недавно Железняк открыл страшную тайну, со страшными подробностями, что слуги режима Банковой Петров-Иванов, оказывается, под бронью, но под такой интересной Не бронью. повірите, але говорящі голови Єрмака, які постійно всіх опонентів влади відправляють у війська і закликають, щоб боротися з хуліганством, виявилось, отримали бронювання. Причому не як журналісти, один як співробітник меморіального кладовища, а Сотрудник кладбища. То есть я представляю тоже вот, это же рассказывает женщина из Луцка, да, говорит, военный пенсионер, муж многодетный, но они им же вообще не должны ничего угрожать. Они пошли проверить аккумулятор, к ним подъезжают, те показывают документы, те смотрят, ага, ты кто, многодетный, а ты кто, пенсионер военный. Ну все, в бус, все, запхнули по барабану. Потому что давно кто смотрит шум, кто смотрит, кто следит за этой темой. У меня в интервью на канале. Здесь умные люди, они знают, что ты показываешь их документ, они взял в руки, порвал его, тебе новые выписали, где ты абсолютно здоров и там супер штурмовик. Все об этом знают. А вот представьте ситуация. Подходит ТЦК, патруль, говорит, о, Петров, да, здорово, а ты кто? А у меня, говорит, бронь, я сотрудник кладбища. другий як співробітник приватної компанії, яка за дивним збігом обставин дуже ретельно і ефективно виграє тендери в тому самому Енергоатомі, де посідав довгий час сам Міндіч. Ой, как неудобно получилось. Сотрудник компании под бронью, да? Где Миндич? Какая интересная связочка. То есть не как журналисты где-то чего-то, а как гробовщик и энергетик. Иванов и Петров. Но если вы думаете, что это благо, нет, конечно. Они самые главные страдальцы режима. Вон Корчинский признался, что он пострадал. Я теж потерпів від Зеленського, скажімо, і потерпаю, продовжую потерпати. Я досі не маю посади в Міністерстві культури, наприклад. Стоит ртом, столько работает, языком, ртом, а в Министерстве культуры нет у него должности. Тому що мене не цінують. Я досі не мільйонер, не долучений до корупційних схем жодних. Представляете, какой промах? Не, ребята, вы там, если смотрите где-то на Банковой, вы там запишите, человек возмущается, говорит, смотрите, какой у него в глазах, вот так, наверное, даже покажем, смотрите, какой у него в глазах у него прям, ну вот смотрите, разочарование. Смотрите, не миллионер, все бабки мимо. Это вот так, это как ты в лотерею купил, а следующий билет по номеру оказался выигрышный. Это вот с таким выражением лица сидит Корчинский. Так само, чому якісь незрозумілі люди долучені до корупційних схем в державі, а я не долучений до корупційних схем в державі. Більше того, вони мене всі не слухаються. Не слушаются еще его. Навіть Єрмак, якого я глибоко поважаю, той мене не слухався. Тобто я маю підстави бути незадоволеним, але я не критикую Верховного Головнокомандувача. В часи війни не борюся з центральною владою. Тобто я виступаю за єдність країни в часи війни, що б там не було. А это гробовщик и энергетик, понимаете? Его слушает, понимаете? А у него-то все хорошо, он же там гробовщик. Понимаете? А этот Иванов, который его слушает, а он говорит, я не борюсь с властью, хотя она меня обделила, понимаете? Они просто издеваются, они просто суд в глаза, суд в глаза. Стерненко под постом задонатить на благотворительный фонд, пишет военный. Не доверяю Стерненку. После того момента, как обратился за помощью в дронах, получил бэушный дрон без баток, это батареектор, да?
баток и текст «Нет финансирования». Хотя именно моим выжившим видео из Покровска, на которое я не давал разрешения на публикацию, Сергей собрал 4 миллиона. То есть он снял видео из Покровска, да? Он собрал на это видео 4 миллиона, а ему передал вот это вот старье. Нет там денег. Денег нет. Деньги в другом месте. Уже даже такие... есть такой паблик Харли Квинн. Но он больше как бы там кто какие шмотки, что где носит, где... Ну, такой светский блог. Даже там уже посмотрели на Стерненко, на его спутницу жизни, на их покупки автомобилей, земельных участков в Затоке, которые вдруг во время войны образовались в 23-м году и так далее. Там отец у него хорошенько заматерел. А ты вот видео сбросил человеку, которое там помогло собрать 4 миллиона, а тебе кукиш, бэушный дрон без батарейки. И так у них во всем. Эта пропаганда уже ломается давно, и, по-моему, сейчас уже идет просто полный развал. Чего стоит вот это видео ТСН, которого вражает? Ти знаєш, ти розказуєш про війну, так наче це не страшно. Страшно пасти у кайдана, умирать в неволе. Смотрите, она им говорит, ты рассказываешь про войну, как вроде это не страшно. А он говорит, страшно умирать в кандалах, а не на воле. 22-й вік довів. Всі так боялися пасти у кайдани і умирати в неволі. Все в 22-м году, говорит человек с ампутированными руками и ногами, самовар, что было в 22-м страшно умирать в наручниках, а не на воле. Все поэтому и шли. А сейчас что? А чому зараз перестали боятись? Мало прилітає. Мало прилетает. Сейчас, это говорит этот военный Руслан Кныш, позывной «Племяш». А сейчас он говорит, мало прилетает. Вибачте, але ті, хто боїться втратити, він докладає зусиль, щоб боротися за ту чи іншу людину. То есть, если ты боишься потерять, то ты же борешься. Значит, мало прилетает. Мало. Нам говорит, я просто не хочу показывать там в коляске, так непонятно, да, там без ноги, без рук человек. Мало летит. То есть, недостаточно украинцам. И ты ничего не можешь ему сказать. Он же как бы за страну, за тебя отдал руку, одну, вторую, ногу, вот это все. Ты не можешь ему... Понимаете? То есть, как ты что его? Ты даже если его там... Особенно сейчас, в Украине, когда морозы, когда побили всю нахрен эту как бы энергетику, мало прилетает. Температура сегодня в киевских квартирах 12 градусов. Мало. Ему мало. Поэтому типа ты не борешься, Украина. Мало прилетает. Ну и больше, конечно, больше всего мне нравится, конечно, это то, что, ну, давайте так, да, это показывают. Их надо показывать, конечно, им надо давать слово, их нужно, естественно, конечно, их нужно каким-то образом поддержать, понятно, но когда они говорят чушь, это лучше вырезать. В смысле мало прилетает? Нет, конечно, война, она разная. Вот сегодня, например, левый берег, соседи устроили пикник с шашлыком, потому что нет света, и особенно нечего делать. И как бы подпись. А вы как? И вот такая, скажем так, поляна, вот такая батарея разной выпивки, разного всего, закусочки, шашлычки. Все хорошо у них. Поэтому, может, и правда мало прилетает. А то что вы сидите без света? Делать же нечего. Да и вообще все хорошо. Смотрите как. Нет света в Броварах, в которых там женщина кричала. Вот им пригнали паровоз.
ну как паровоз, есть специальные вагоны с генераторами. Вагон-ресторан так выглядит. Вот их подогнали, включили генератор, детишкам чаю налили. Нормально ж все, нормально воюется. Первые 7 вагонов. То есть это только первое, дальше еще будет. Вагоны незламности, это называется. Вагон несокрушимости. Оперативно развернули в Киевской области 3 таких вагона в Броварах, 2 в Борисполе и 2 в Василькове на станции Васильков-центр. Там можно зарядить гаджеты, подключиться к Старлинку, выпить бесплатного чаю и провести время с детьми. Приходи в вагон незламности, проведи время с детьми, а то мало пролетает. По поводу отключений также сегодня высказался замминистра энергетики. Самого вообще незапятнанного министерства за всю историю Украины. Министерство энергетики. Вот Колесник говорит, вы вот когда свет включается, ви не включайте, що попало. І раціональне споживання, незважаючи навіть на те, що електрична енергія подається виключно в окремі години, а саме в ці години використання саме для тих потреб, які є, не включати все підряд, це те, що допомагає нам насправді збалансувати її між всіма абонентами справедливо. То есть, смотрите, если ты включаешь все подряд, когда есть свет у тебя, то не могут энергетики справедливо распределить этот свет. Опять это справедливо. А справедливо там, ну, не мыться несколько дней, как я в прошлом шуме там Комаровского показывал, да? А справедливо там не постираться, когда у тебя маленький ребенок. А где справедливо? В чем справедливость? Киловатт энергии стоит денег, ты платишь за эту электроэнергию. Нам как бы не забыли, нам немножко все как бы платят за этот свет, платят, за доставку платят, за киловатт-час платят. То есть ты даже за деньги не можешь. Почему? Потому что умники, незламные с вагонами и потушники не могут договориться, чтобы не было, чтобы остановить хотя бы эти обстрелы и прекратить войну. Получается вот так. И всем весело, все веселятся. Кличко заявил в момент там прошлых обстрелов о том, что надо уезжать из Киева. С ним встретилась Безуглая. И, в общем, все начинают шутить, смотри, Кличко, сказать всем уехать из Киева, чтобы остаться вдвоем, love is, милашные фотографии, как все замечательно, как прекрасен Кличко. На него спустили всех собак политических, мол, он вот, куда уезжать, везде блокпосты ТЦКшники, уезжать, во-первых, ну, некуда, во-вторых, он расписался в своей беспомощности. Так а он правда беспомощный, а что он сделает? Его критикует Зеленский, на него там нагнали вот этого гробовщика и работника энергетика, ну, этого сотрудника похоронной компании Петрова Иванова, да, и он что, делает, что может, ездит и пиарится по развалинам. Зараз знаходимося на одному із інфраструктурних об'єктів міста Києва пошкоджені. Наші комунальники працюють від день і вночі для того, щоб усунути пошкодження, для того, щоб надати теплопостачання. Складна робота. Я хочу щиро їм подякувати за всю роботу, яку вони... Мне так нравится, все дякуют за работу. А можно, чтобы мы вот вам, уважаемые политики, все подякували и поблагодарили за то, что вы войну закончили? Вот прям взяли и закончили. Не, вы спасибо за работу. Ходят по разбитой подстанции. В екстремально низьких температурах, ну, ТЕЦ, скорее які зараз всего. спостерігаються в нашому місті. Роботи дуже багато, але працюємо і переконані, що ці виклики ми подолаємо. Ну как працюємо? Мужики працюють, горелкой греют заледеневший кусок трубы, а Зеленский, а Кличко ходит вот это вот показывает, чтобы Зеленский на него не нападал, понимаете? Вот так, в принципе, так работа и происходит. Вообще, конечно, когда что-то не ладится, температура резко становится экстремальной. Представляете? У Кличко никогда морозов не было в Киеве. Ну, никогда же их не было. И оледенения никогда не было в Киеве. Я вот тоже долго жил в Киеве. Никогда не было морозов. Там не знаю, климат экваториальный, понимаете? Дождики там были, ну, такое. Затопило иногда пару раз было. А вообще морозов не бывает в Киеве, понимаете? Вот у Кличко не бывает морозов, а у Садового, его коллеги Солевого, не бывало никогда снегопада. Представляете? Я не пригадую, коли останній раз були такі снігопади, що ви розуміли, і двірники,
і працівники наших комунальних підприємств вже падають з ніг. Але Представляете? Во Львове с ног падают. Снегопад идет и идет. Кружится, кружится, летает. роботу свою роблять. Маю прохання. Завтра діти не йдуть до школи. Представляете? Дети в школу не идут. Все, замело снегом. Якщо, можливо, нема такої нагальної потреби, може не виїжджайте, тому що, от бачите, такі от машини припарковані і дуже важко прибирати. І, щоб ви розуміли, завтра продовж дня працівники всіх наших установ, в тому числі і ратуші, виходять і прибирають. Тож, якщо ви бачите, що хтось, можливо, там погано працює. Так, значит, все ратуши, все выходят, все сотрудники, все, короче, на субботник, все лопаты в зубы, все пойдут убирать снег. Завтра, сказал садовой. А если ты вот во Львове видишь, что кто-то плохо прибирает, то что? Ну, можна підійти, долучитися, допомогти, Ага. тому що це наше місто, незважаючи на що, маємо бути людьми. Бажаю всім добра. Да. Садовой, конечно, отличился после на этой неделе удара Орешника. Это единственный, который сказал, что повреждения есть, они очень серьезные. Мы ничем не можем сбить, последствия будут тяжелые. То есть он четко рассказал, что это, ну, понятно, не называя место и что остальное. Но не все так думают об Орешнике. Модно в украинском медиа-сообществе Орешник хулить. Выходит депутат Сюмар от Порошенко и говорит, что все разведки мира увидели, насколько глупый и неточный этот грозный путинский Орешник. Месть Путина Трампу за нефтяные танкеры путем пуска Орешника в поля Львовщины вышла бессмысленно и беспощадно. Классическая злость от бессилия. Если ты не можешь оказать сопротивление за собственные корабли, то бьешь по Украине. Тоже с абсолютно садистскими попытками заморозить украинские города. В Киеве ситуация сложная, но не столь катастрофическая, как могла бы быть. Днепр со светом уже. Наши ПВО и энергетики-коммунальщики научились. Научились наши ПВО и коммунальщики, как и Сюмар научилась врать. Притягивать за уши и выкручивать. Короче, Орешником ударили из-за танкеров, представляете? Орешником по Украине из-за танкеров. Вот такая логика. Феноменально. Феноменально. И это на фоне абсолютной, ну, скажем так, ну, отсталости, что ли? Отсталости мысли, отсталости аналитики, пропагандистскости, в которой запутались. Коммунальщики справляются, научились. Люди вообще научились в мороз сидеть в квартире, которая не отапливается. Все научились, все могут. Тем временем Россия создает плацдарм для дальнейшего наступления в Сумской области. 7-й корпус десантно-штурмовых войск ВСУ об этом заявляет. По оценке корпуса, наступление сейчас ведется в направлении поселка Хотень. Это в перспективе создает опасность наступления прямо на Сумы. Как заявляется, российские войска увеличили активность беспилотников, пытаются обойти украинские позиции, и по карте Deep State Хотень находится на расстоянии чуть менее 6 километров от линии фронта. Также паблик сообщал о продвижениях на этом участке. Параллельно с этим идет операция в районе Святогорска, до него тоже 6 километров. В общем, тяжелая история. А ПВО испытывают на прочность дальше, все дальше и дальше. Сегодня опубликовано, опять-таки, ГУРом, очень много новостей с ГУРа после прихода Буданова. Так вот, опубликовано Герань-5, новейший реактивный беспилотник российский. Значит, заявляется, что боевая часть 90 килограмм, дальность 1000 километров, размах крыльев 5,5 метров, длина 6 метров. Значит, ГУР говорит, что могут его запускать из самолета даже, в частности, ракетой Р-73. Помимо прочего, там используется спутниковый навигационный комплекс «Комета», трекер, а также реактивный двигатель, аналогично тому, который используется в Геране-3. Но тяга больше, летит дальше. То есть, видите, все как бы развивается. Вот в Сарнах, в которых там сына афганца повязали, видели. Не такой, попроще, но тоже герань летела. Это сегодня.
Самое интересное, что с развитием, ну вот вы видите, это обычная как бы герань, а ГУР представила необычную, и обломки необычной герани. Самое интересное, чем дальше, тем больше они становятся похожими на фламинго. Фламинго. Ну, тоже примерно так же. То есть правы были те люди, которые говорят о том, что фламинго, да, из композитных материалов, максимально удешевленный. Только там путь был от ракет на удешевление, а тут от дронов. То есть там деградация, там эволюция. То есть, а тут вот от дронов дешевых немножко удорожание, и вот и все равно приходят к этим же фламиндичам, понимаете? Ну, это так, на первый взгляд, непосредственно, так сказать, как бы такая мысль. Вот так это все развивается. Украинские паблики сегодня очень живо обсуждали как бы российскую армию, потемневшую в полях заснеженных Украины. О, глянь, сколько одноразочек. Еще и поют. То есть одноразочки, это говорит российский военный по поводу этих легионеров темнокожих. Радостные. Ничего, сейчас на залив пойдут. По-другому запоют. И песня у них такая веселая, солдатская. Одноразочки, 1000 человек в день гибнет россиян, у них проблемы с мобилизацией, нужно всех загнать под ружье, вот что нам продуцируют, нам говорят. И тихонечко молчат, когда, например, The Telegraph выходят, ну вот такие материалы. Значит, это, конечно, прям материал на разрыв. Ой. Телеграф публикует нам очень интересное повествование о том, как нидерландский доброволец, вот он на фото, воевавший в Украине, рассказывает, как дело было. Значит, о коррупции, колумбийских наемниках, неонацистских практиках. Этому мужчине, который вот в масочке из Нидерландов, он бывший военный ВВС Нидерландов. Выступает он под именем Хендрик, ему 40 лет. Он провел на фронте 3,5 года. По его словам, отношение к иностранцам часто было откровенно пренебрежительным. После ранения он сам организовал, оплачивал лечение для себя. Обещанные выплаты, как утверждает этот Хендрик, нередко так и не поступали. Они дают тебе буквально развалиться, а когда ты снова пригоден, вдруг о тебе вспоминают, пишет Хендрик, рассказывает изданию. А при этом зарплату даже не платят. Также военные жалуются, что семьи погибших иностранцев часто не получают от Украины компенсаций. Наиболее жесткие обвинения Хендрик выдвигает в адрес 3-й штурмовой, бывшей бригады, теперь корпуса Азова. По его словам, при зачислении ему говорили, что это уже не тот Азов, он очищен, перестроен. Однако, как утверждает Хендрик, в офисе подразделения он увидел флаги Бандеры, перевернутые свастики, другую символику, которую он оценил как нацистскую. По его словам, этого Хендрика, другие иностранные бойцы покидали 3-й штурмовой корпус, поскольку в некоторых отрядах там каждое утро отдавали нацистское приветствие. Отдельно он описывает ситуацию с латиноамериканскими наемниками, прежде всего колумбийцами. Это было настоящее государство в государстве. Они держались только между собой. Остальных ни во что не ставили, говорит Хендрик. По его словам, среди них было много выходцев из наркокартелей. Как утверждает доброволец, он слышал рассказы о военных преступлениях, пытках, увечьях, а сами колумбийские бойцы показывали ему фотографии отсечений голов. Конфликт с этой группой, на которой его поставили старшим,
стал для него переломным моментом. Короче, Хендрика поставили старшим над этими колумбийцами, и он попросил выключить громкую музыку перед утренним построением, а те начали ему угрожать. Они сказали, что устроят мне теплый колумбийский прием во сне, то есть нож между ребер. Это так рассказывает сам Хендрикс в The Telegraph. Один из колумбийцев, по его словам, подошел с ножом, приказал заткнуться, типа к командиру. Несмотря на это наказание, как утверждает Хендрикс, понес именно он. Меня заставили отжиматься под дождем. Я сказал: сержант, ты сам просил меня держать их в узде, почему наказываешь меня? И просто взбесился. Сейчас Хендрикс вернулся в Нидерланды, критикует власть Украины, говорит о ней, что это сплошная коррумпированная банда. Я был там не ради властей, а ради обычных людей. Они сами ничего не могут изменить. Так, по крайней мере, описывает в этом материале ситуацию доброволец из Нидерландов. И вновь всплывает на этом фоне особыми красками и под особым соусом тема ввода войск в Україну. Виходить депутат від «Слуг народу» Чернєв. Не зрозуміло, скільки саме військ тут може бути розгорнуто і де саме вони будуть знаходитися. Ну, чесно кажучи, не зрозуміло взагалі, чи будуть вони знаходитися. Власне. І я про це кажу вже, може, рік. Так а зачем они нужны, раз у нас и так нормально воюют иностранных войск? Причем таких разных, колумбийских, там, нидерландских. І так же воюють, нормально ж воюються. І ось нещодавно це повторив Мерц про те, що вони можуть бути тут розміщені. Ні, в Україні можуть бути розміщені. Пошутила ведущая, говорит, они могут быть в Польше, ха-ха-ха. Не-не-не, они могут здесь быть. Вот следите за логикой депутата. Політика. Тільки в двох випадках. Якщо на це погодиться Росія, це буде умовою. А вона каже ні. Або якщо примусять Росію, будуть Сполучені Штати гарантом для тих країн, які будуть розміщувати тут. Позиція... Аж закашлялся. То есть вы поняли, Россия должна согласиться, или США должны гарантировать этим войскам безопасность. То есть Украина просит гарантии безопасности выполнить, которые она подписала с европейскими странами, а европейские страны просят у США гарантии безопасности. Росії ми побачили, да, що вона не готова. Тут далі може бути, знову ж таки, два сценарії. Або всі відмовляються від розміщення, або Сполучені Штати кажуть, нам все одно, ми прийняли рішення, це частина угоди, яку ми підтримуємо, і або ти погоджуєшся, Путін, або ти не погоджуєшся, нам все одно, тут розміщується контингент країн європейських, але ми гарантуємо безпеку цим країнам на території. Так. То есть, смотрите, на это-то и расчет. Закружить, замутить, напихать в эти 20 или там сколько этих пунктов всего что угодно, и как бы США затянуть сюда, втянуть сюда США, потому что европейские войска придут, по ним летит российская ракета, европейцы говорят, США, вы чего? И США такие, раз, а мы вам гарантировали, и начинают войну с Россией. Нормальний план України. Якщо буде напад на них, то ми за собою залишаємо право відповіді в тій чи іншій мірі на таку агресію. Ось це може бути умовою розміщення таких військ. В іншому випадку, ну, мені здається, що наші партнери поки що не готові на пряме протистояння. А це, власне, і буде умовою для Путіна. Тобто, якщо він буде розуміти, що неприйнятні умови, які їм запропонували, зокрема і розміщення військ на території України, він буде тягнути максимально закінчення цієї війни, тому що такі умови його не влаштовують, тому він не буде погоджуватися на закінчення війни. І ця умова проговорюється, про те, що ви сказали, що Штати можуть бути гарантами власне розміщення. Проговорюється. Ми якраз таки, це основний акцент, який був зроблений в переговорах між Україною та Сполученими Штатами, між Україною, Європою та Сполученими Штатами в тристоронньому форматі. Для того, щоб, ну, ви чули, мабуть, що ми наполягаємо на форматі умовно аналогу 5 статті Вашингтонського договору. В різному компонуванні це може бути, тому що 5 стаття говорить про те, що напад на одну країну означає напад на всі країни. Нет, это означает консультация. Ну ладно, что с него возьмешь? Это всего лишь Чернев, всего лишь депутат.
Но я его вам показываю не потому, что он там что-то значит. Он только транслирует. Логика. Они пытаются затащить Европу, да, чтобы Европа повоевала, но те не хотят, чтобы как бы под зонтиком США. То есть они пытаются сделать так, отсюда вот эти выпады про Мадуро, там, Кадыров, Мадуро, давайте его заберем, или Путина давайте, да, или сегодня приезжал этот британский министр обороны, там подписывал, и рассказали слезную историю, что когда он ехал в ту зону, где он проезжал, был налет дронов, и он вышел и прокомментировал британский министр обороны Хилли о том, что это недопустимо и невозможно, ах, как так можно, а потом вообще прогуливался с журналистами и говорит, лично я бы захватил Путина. Министр обороны Великобритании, официальное лицо, говорит, я бы Путина захватил бы так же, как Мадуро. Ну, слушайте, я почему-то, ну, там, понятно, в России праздники, наверное, завтра все начнут, завтра, наверное, посыпятся заявления оттуда, но когда министр обороны страны ядерной Британии, королевства, говорит о том, что захватил бы Путина на камеру, то есть, ну, как посла бы хотя бы вызвали, или никого не вызовут. Ну, какой-то беспредел какой-то, если честно. Уже, ну, положили болт все на международную дипломатию, поэтому тут идет чисто шулерство. Такое Криворожское, 95-й квартал, базар, палатки, картонки, обувь Рубио примеряет побольше, поменьше, давит, жмет, не жмет, давит, не давит. Вот так вот Зеленский пытается в наперстке вот это все дело обыграть. То есть НАТО не будет, окей, но мне гарантии от Европы и от США, как у НАТО. Контингенты заходят, контингент говорит, ну мы не пойдем, США должны прикрыть. Но вы же договорились, поэтому тут задача втянуть сюда США, втянуть сюда Британию, втянуть сюда Европейский Союз. А Европейский Союз уже готовится воевать. Наши, кстати, выехавшие туда, тоже какое-то странное отношение. Вот, конечно, все в шоке, да. Я понимаю, что есть такой, ну, я не могу сказать, что это распространено, но тем не менее. В Европейском Союзе граждане Украины, которые уехали, получают пособие, они не хотят, чтобы заканчивалась война, потому что они потеряют пособие. Ну, есть такие мысли, да, у многих. Но я в это не верю. Но они есть. А тут есть вообще такие моменты. Они прям приветствуют то, что Европа, куда они переехали, готовится к войне. Будет ли в Польше война? Доказательства, смотрите. Спульник беспечней. Что нужно с собой? Первый раз такую газету держу в руках. Поляки не украинцы, видишь, на шашлыки не призывают. Вот, что должно быть в тревожном рюкзаке. Пожалуйста. То есть это чувак из Харькова сидит и показывает всему миру, как поляки, вот такую там раскладку, пожалуйста. Что в тревожном рюкзаке, что сделать, какие молодцы поляки, говорит харьковчанин. Пожалуйста, как себя действовать, как действовать, куда идти, где находятся бомбоубежища. Такая же книжечка пришла, только немножко в другом виде, в Голландию тоже. Кто как себя ведет и так далее. Украина со всеми там Зеленскими, со всеми ее представителями, кто защищает Зеленского, что вот, была бы паника, это все говно, которое вам в голову втулили. Вот, разослали в Польше. Паника? Я только что был на улице. Нет паники. Люди должны знать правила. Разослали... Нет никакой паники. Всем просто буклетики разослали о том, что к войне готовьтесь. Какая паника? О чем вы? Стен. Люди должны знать кучу других правил. И вот здесь все, что в рюкзаке, куда что складывать, какие фонарики, что радио должно быть. К этому всему должны готовиться. Места эвакуации, куда бежать в случае чего. Не выходит Навроцкий, не говорит и не Туск. Бля, идите на шашлыки, все заебись, мы за вас подготовим. Нет, они вот прислали вам. То же самое прислали в Нидерландах, то же самое пришлют во всех странах Европы, потому что мое личное мнение, что в будущем ждет нас глобальный пиздец. И лучше, чтобы народ знал об этом, потому что да, мы знали, мы из Харьковской области, мы выехали без оккупации, под телам, по трупам ехали, не буду, не хочу все вспоминать. Но поляки не видели этого, не знают, они вообще думают половина, что в Украине нет войны. Поэтому такие книжечки очень важны, перешлите это своим друзьям в Польше. Перешлите всем. Все, это очень важные книжечки. То есть абсолютно непонятное какое-то ощущение. То есть все думают, что выехавшие это обездоленные люди. Нет, они вот это все, смотрите, нет никакой паники. То есть он говорит о том, что этот Зеленский,
Ну, негодяй, он неправильно себя повел. Надо было всех готовить к войне. А он говорил, что войны не будет. А поляки, смотрите, или там европейцы какие молодцы. Они вот всем говорят, будет война. То есть предупрежден, значит вооружен. Европейцы, правда, немножко другим сейчас заняты, да? Они в очередной раз мчатся в Сирию. Урсула фон дер Ляйен говорит, сегодня в Дамаске после десятилетий страха и молчания сирийцы начали долгий путь к надежде и возрождению. Европа сделает все возможное, чтобы поддержать восстановление и реконструкцию Сирии. Пришли к этому Джулани, кланяются этому товарищу. Ой. А совсем недавно 10 миллионов долларов ему как бы за него просили, понимаете? Сирия. Реконструкция за европейские деньги. У них уже все хорошо. Правда, там война пока, ну, они уже довоевывают. В Алеппо, например, спокойно вычищают курдов. Ну, а что они? Зашли, отбомбились, постреляли, сорвали старые флаги, подцепили новые сирийские. Все хорошо. Нормально, демократическая же война. Ну вот, пожалуйста. Всех посадили, усадили и начинают методы фильтрации. Сирийцы, так сказать, ищут врагов курдских. Достаточно много мирных мужчин, вот их всех загнали, как скот, по головам, чтобы можно было пересчитать. Ну, другие ужасы, как бы, в Алеппо показывать не буду. Это самое такое безобидное. И Европа их поддерживает. Ну, а что, они будут воевать? Нет. Мигранты будут воевать. Вот эти будут воевать. Вот союзник. Вот Джулани пускай повоюет. А в это время украинцы потихоньку спускаются и вот это вот, скажем так, двигаются к уровню жизни, вот как там, как в этой Сирии. Я всегда там, когда вот только началась, ну, большая имеется в виду компания, вот эта сирийская, когда там все воевали, я всегда говорю, господи, хоть бы не было как в Сирии, там, да, чтобы Донбасс и вот то, что они замутили в 2014 году, не привел к этой сириизации. Так он привел. Сирия, Газа. Света нет у людей, и они думают, что они чего-то добьются, они вот выходят на протесты. Вот село Гореничи, Киевская область, 4 суток нет света, люди протестуют. Ну, перекрывают дорогу, ходят туда-сюда, машины стоят. Людям, понятное дело, им ничего не говорят, света нет. Ходят, называется, греются. Эту ситуацию в «Украинской правде» прокомментировал губернатор, глава Киевской ОГА. Значит, он призвал людей не перекрывать дороги, потому что это восстановление света не ускорит. Значит, 2 таких момента было в Киевской области. Это Софиевская Борщаговка и вот эти Гореничи. Говорит, наши электрики работают безостановочно в сложных морозных условиях, чтобы как можно было быстрее подключить все дома, каждый дом в самом отдаленном уголке региона. Проживаю на левобережье, где действуют экстренные отключения. В квартире тоже сейчас нет света. Прохладно, поэтому хорошо понимаю ваше состояние и ваше переживание. То есть, понимаете, в чем дело? Нам подменяют вот этим личняком реальные вещи, реальные дела. А мы тоже без света. Как на этой уходящей неделе выходил и Железняк, и Гончаренко, и Гетьманцев. Записывали видео, что после удара, когда не было там 6 тысяч домов, пол Киева было без отопления. Ну, сейчас начинают возвращать, хотя сегодня у Свириденко ее прогноз не сбылся по Киеву. Он говорит, всем все дадим. Ну, в общем, не успели. Дали не всем. Они все выходят, эти депутаты, и говорят, а мы вот тоже. В парламенте нет воды, смыть нечего.
Понимаете? В парламенте нет тепла, сидим вот в тужурках, в куртках, греемся, но работаем для страны. Мол, что ты переживаешь? Мы такие же. А никто не думает там а завтра, а послезавтра. Вот, например, Китай сегодня презентует потрясающую вещь на самом деле. Значит, китайская компания в Пекине, да, там Saves Energy Technology совместно с университетом Цинхуа и Китайской академией наук разработала уникальную систему S-1500. Значит, она использует порывы ветра на высотах от 500 до 10 тысяч километров, как самолет летит. То есть на этом диапазоне высот. Они ставят вот эту штукенцию, дует ветер, он там дует сильнее. Соответственно, вырабатывается больше и больше электроэнергии. На 40% меньше материалов нужно, снижает затраты на производство. Значит, стоимость электроэнергии на 30% дешевле. Система не нуждается в башнях, каких-то работах. Ее можно развернуть, запустить, опустить и в зонах стихийных бедствий как бы использовать. Весит меньше тонны. Генерировать может 27 раз больше энергии, чем традиционные ветряки. Причем энергия ветра там в 200 раз превышает аналогичную, которая на Земле. То есть мир уже идет в будущее, понимаете? А мы откатываемся в прошлое. А потом все удивляются, а что так украинцы, что они не хотят в Украине быть? А потому что кто вот разработает вот нечто подобное? Кто предложит? Здесь, в Украине? Нет. Здесь, в Украине, образование тоже подчинили ТЦК. Вот депутат Бабак, отвечающий за образование, говорит, всем отсрочки отменить, всем, кто после 25 лет учится, всем отменить бронь. Які постійно йдуть із закладів вищої освіти, фахової, передвищої, професійної освіти на предмет того, як ті люди навчаються. Для розуміння, до 22-го року в середньому в системі освіти вищої, фахової, передвищої знаходилось одночасно десь близько 30 тисяч людей віком, чоловіків віком 25+. Станом на 1 вересня 25-го року їх стало 250 тисяч. Тому ми не можемо, як держава, обмежити право на освіту, звісно, але між тим будемо перевіряти, як ці люди насправді навчаються. І Державна служба якості освіти вже зробила велику кількість перевірок, по результатах яких було відраховано майже 50 тисяч людей, які насправді не навчалися, а лише формально ховалися в цих закладах освіти. Але це боротьба насправді з наслідками, а боротися треба з причинами, тому що... Да, давайте, с причиной надо, с войной. Давайте войну закончим, и все. І не буде ніяких причин. Справді, масово дуже багато людей користуються цією лазівкою в законодавстві, йдуть в заклади вищої освіти. Представляете, негодяї, щоб в армію не йти, йдуть учитися. Не зовсім для того, щоб навчатися, а скоріше для того, щоб уникнути мобілізації. Так у тебе Петров і Іванов на кладбищі і в енергосекторі працюють. І з цим треба працювати. Зараз в Верховній Раді є один з законопроєктів в Комітеті національної безпеки, оборони та розвідки, який, звісно, не може обмежувати право на освіту, але може обмежувати право на відстрочку. І один з цих законопроєктів якраз готовий до другого читання і говорить про те, що чоловіки віком 25+, які будуть вступати в заклади вищої освіти або фахової передвищої, або професійної освіти, не будуть мати права на відстрочку. Це радикально достатньо, але це потрібно робити, якщо... Это нужно. Мы же воюем. 25+, пошел учиться, никакой отсрочки. Ну, то есть как? Учись. Ну, поймали ТЦК, запихнули и все. Не надо тебе учиться. Высшее образование, еще какое-то образование. Зачем? Все надо класть для фронта. Все для фронта. Все для победы. Он тебе Кракен говорит. Кракен. Это как вот нидерландский товарищ рассказывал, да, как он с колумбийцами, там, с Азовом. А это Кракен, другое подразделение. Ну, тоже мощное, тоже потужное. Немичев говорит, что есть у тебя паспорт украинца? Ну, подожди, ну это не означает, что ты украинец, по-настоящему українець. Такий, що не можу відповісти за всіх там керівників корпусів, за всіх там командирів бригад, але знову ж таки більшість підтримує те, щоб у нас країна була, країна працювала на армію в максимальному сенсі. Тобто кожна людина... То есть каждый человек, все должны работать на армию. На армию.
Кожен українець, якщо він має паспорт, то цього недостатньо, що він українець. Він Поняли? Имеешь паспорт, что ты украинец, этого недостаточно, чтобы ты был украинцем. повинен якось сприяти війську, бо перемога – це перемога всіх українців, не там ті, хто на фронті, та буде ще щось. Бо якщо така ситуація буде відбуватися, то ми просто превратимося в зону АТО, де там десь хтось воює, стріляє, і хай займаються. У нас тут своє життя. Такого не може бути. Повинна бути цілісна Україна. І вся країна, кожен українець має працювати на фронт, працювати на армію. Ну так вот. Работать на фронт, работать на армию. Все надо, отлично. Правда, не все с этим согласны. Сегодня приходит новость о том, что мужик на рейндж-ровере пытался прорваться в Румынию через границу, вез еще с собой 6 человек, наехал на пограничника, летел на бешеной скорости, снес забор и, так сказать, его, к сожалению, задержали. То есть 7 человек набились и, как бы вдохновленные идеями прорыва, пытались вырваться. Не вырвались. Страна, из которой надо вот так пробивать, там, не знаю, там же, я показывал в шуме, да, кто-то на мотоцикле, кто-то на автомобиле пробивает шлагбаум, выезжает на полном ходу, кто-то вот так вот через поля на внедорожнике. А так отличная страна, все очень хотят работать на армию. И служить все хотят. Пора заканчивать войну. Уже все подошло к этому пределу. Воюют уже и людей нет, понимаете? В принципе. Как изменилась численность населения и стран постсоветского пространства за 2025 год и сравнивают с 91-м? Вот, пожалуйста, все налицо. Россия 148,5, 146 и 2, падение. Украина 52 миллиона, 28,7, так, по крайней мере, считают, в половину. Узбекистан было 21 миллион, стало 38. Казахстан плюс 24%. Узбеки, конечно, там чуть ли не в 2 раза. Таджикистан, Азербайджан было 5 миллионов, стало 10. Беларусь чуть-чуть меньше, там в погрешности 10 миллионов, там 9 сейчас. Киргизы, туркмены впереди. Грузия, Армения, Литва, Молдова, Латвия, Эстония. У всех падение. Больше всех пострадала Украина от этой войны. И никто не собирается заканчивать. Люди вырываются как могут. Выбиваются из этого ужаса, из этого кошмара. Вы понимаете, насколько внутри все, все прогнило от нормальных отношений, человеческих, понятий добра и зла, воспитания, какой-то этики. Вот, пожалуйста, сегодняшняя новость. С помощью боевой гранаты мужчина сделал предложение любимой Хмельницком. В суде он объяснил, что хотел эффектно сделать предложение, поэтому достал из тумбочки боевую гранату F1, передал ее сожительнице и выдернул чеку. Та не удержала гранату в руке, и она упала и взорвалась. 3 года. Приговор суда. То есть уже просто крыша едет. То есть, помните, Янукович рассказывал про тумбочку. А де гроші? В тумбочке. Это Янукович рассказывал. Сейчас в тумбочке он, поди возьми гранату. Она берет гранату, тут выдергивает чеку. Типа шутка такая. Тут граната выдернул. Тут говорит, будешь моей женой? Та держит, говорит, буду. И все. И отличное предложение. Супер просто сделал. А та просто не ожидала, растерялась, отпустила. Все. Трах-бабах, и нет его, понимаете? 3 года тюрьмы. Обращение с оружием и так далее. Вроде живы остались все, но все равно. Это просто шарики за ролики. Истерика, сумасшествие. Катастрофа в мозгах. Плюс это заразно.
Сегодня запустили француза Николя, который всех призывает учить украинский язык. Дуже неприємно, і я просто не розумію, чому ми, іноземці, розуміємо, що треба перейти на українську мову. Нарешті. Смотри, как он. Ну, сразу видно, это француз. Черные бровы, черные очи. Француз. Истинный Николя. И говорит, мы, иностранцы, понимаем, что на украинский перейти. А эти все не понимают. Майже 12 років війни, а люди ще досі не розуміють. Ну, якщо не зараз, коли літять на нас ракети, якщо ви не розумієте зараз, коли ви зрозумієте, що треба об'єднатися навколо нашої мови солов'їної і нашої культури. Солов'їної мови надо об'єднатися. Так никто не цкует соловьиную мову. Все как бы не против мовы. Все против того, чтобы гнобили, понимаете? А мы, иностранцы, выучили, а ты, типа, украинец, не можешь выучить. Я открою страшную тайну этому Николя. Все знают украинский язык, прекрасно знают. Получше многих соловьиных. Но это политика, которая тоже выталкивает лишних людей. До хрена лишних людей для BlackRock. У нас в Україні потужна колона, ми називаємо п'ята колона. Оце і є оці люди, які мають московицьку свідомість, московський світогляд. Це ворожі для України люди. І де розмовляє москальською мовою по вулиці, це їхня жертва. Ми повинні розуміти, що це наступний крок піти в московську церкву, якщо ця людина ще не там. Наступний крок зрадити Україну, якщо людина ще не там. Следующий шаг — пойти, вот идешь по улице, говоришь по-русски, следующий шаг — в московскую церковь пойдешь, а еще один шаг — предателем будешь. Предателем будешь. И вообще по-русски, чтоб ни б, ни м, ни кукареку. Есть специальный уполномоченный от Зеленского, Владислав Власюк, по санкциям. Тут вообще, говорит, всем будем стучать на территории Украины. Никакие, чтоб русскоязычные не звучали треки, там, Spotify всякие, там, платформы, не знаю, ютубы, все, везде будем стучать. Зараз, до речі, працюємо над новими рішеннями. Нам хочеться, щоб в оцих місячних чи річних чартах популярних виконавців на стрімінгових платформах не було російських пропагандистів. Значит, чтоб певцов российских пропагандистов не было. Вот мы работаем, чтобы в этих всех чартах, чтобы не было их там. Всех выгнать. Дуже хочеться цього. Ну, этому тоже дуже хочется цього. Ну, это Центр протидії дезінформації. Это у них студия, они там записывают. И вот уполномоченного по санкциям позвали, ну, типа, санкции ж. Під санкціями вже зараз у нас більше 100 таких артистів. Я думаю, що ми цей список ще трошки додамо, розширимо і спробуємо переконати стрімінгові платформи, щоб цей контент не був доступний на території України. То есть, этот контент, чтобы не был доступен на территории Украины. А то куда ни кинь, любые топ-100, там топ-50, нет, да и затесается какой-нибудь рэпер или какая-нибудь там попса или какой-нибудь еще. Вот надо всех исполнителей прошерстить. Демократичная наша страна, которая решает, что тебе слушать, куда тебе в какую церковь ходить. Вот, пожалуйста, Союз православных журналистов сообщает. Недавно была такая перепалка, да, в общем, Анне Паулине Луне предоставили информацию по поводу политических заключенных, по поводу преследования церкви. И вышла Стефанишина на американскую публику и сказала, посол Украины, на секундочку, что как бы в США, это все не так. Публично отреагировала на эти обвинения Анны Паулины Луны. Значит, она до этого обвинила украинские власти в преследовании УПЦ. Украина, говорит посол, развивает разнообразный религиозный ландшафт делами, а не словами. Зарегистрировано более 30 тысяч религиозных организаций, многие из которых не смогут действовать в России. То есть опять Россия. При чем тут Россия? Только та, которая связана с Москвой, говорит о преследовании. По ее словам, переходы из общин УПЦ в ПЦУ являются добровольными, а напряженность, которая возникает при этом, просто используется российской пропагандой. Ну, тут
точно так же, как вот нет никаких захватов храмов, это все ИПСО. Как с ТЦК, нет никаких ТЦКшников, ИПСО все. Украина демократическое государство. Все споры будут разрешаться в суде, уверяет Стефанишина. При этом она связала действия властей в отношении УПЦ якобы с вопросом безопасности. Мол, деятельность русской церкви предоставляет прямую угрозу национальной безопасности. Именно церковь публично поддерживает войну, украинское законодательство не ограничивает религиозные убеждения, богослужение или доктрину, она запрещает связи с этой организацией. Какие связи она увидела у Русской Православной Церкви и УПЦ, которые как бы отмежевались уже давно, непонятно. Но вы понимаете, что это все равно вот приходит к какому-то все равно общему знаменателю. Вот эти все Ницои, вот эти Стефанишина, которые там... У нас 30 тысяч организаций, а многих в России запрещены организации, а у нас разрешены. Значит, что? Мы демократичнее, а мы только что, там, подумаешь, одну церковь запрещаем. Но вообще никто не запрещает ничего. А все равно это взаимопроникновение происходит. Буковель, 2026 год. Буковель, 2026 год. Ну, там про Фарион написано. Ницой, я думаю, тоже. Буковель. Сочи.ру, 2014. Где вы были 8 лет, блядь, пока бомбили Бомбас? Охуеть. Ну, вот так. Вот так. Нормально. Все равно даже нашел куртку 2014 года. Вот он катается в ней. Буковель вообще отдельная, по-моему, республика скоро станет. Там и салюты запускают. Ух, все были, конечно, в шоке. Салют над Буковелем. Как так? Оказалось, что это иностранец запустил салют. Он не знал, что нельзя. У него там друзья украинцы женились, и он решил их так поздравить. Ну, в общем, как всегда, штраф, полиция, разборки. Кто дал добро, нельзя запускать салюты. Вы что? Ну, вот так, собственно, выглядит статистика по салютам. 63 дела открыли на эти новогодние праздники во время войны фейерверков. Точнее как, 63 дошли до суда. Вот так правильно. Пиротехника официально запрещена около 2 лет. Наиболее часто в столице фейерверки звучат. Каждый 4-й приговор. Дальше Днепропетровщина, Одещина. Вместе эти регионы собрали вот почти половину всех судовых решений. Имеется в виду Днепропетровская область и Одесская области. В судовой практике уже есть даже приговоры за фейерверки на свадьбах, гендер-пати и там холодные фонтаны. Праздничные объяснения не работают. В приговорах все равно называют это хулиганством, и большинство нарушителей отбываются штрафом до 34 тысяч гривен. Ну, в некоторых случаях можно, конечно, получить и реальный срок. Срок за салют. Война, воздушные тревоги. Вот так, дорогие друзья. Сегодня мы пошумели. Вот такая вот выходит у нас программа. Спасибо всем большое, что смотрите. Спасибо за то, что подписываетесь. И спасибо большое, что поддерживаете лайком. Спасибо огромное за то, что мы вместе. И вот Анна Салам в поддержку канала. Александр, спасибо за вашу работу. Спасибо большое за то, что суперчаты, суперстикеры. Точно так же поддерживайте по QR-коду. Пишите на экране сообщения. Очень всем благодарен. Подведем итоги опроса. Где споткнется Трамп? 15% Гренландия, 18% Куба, 23%. Сколько там ему осталось там у Трампа? Ну, пускай уже там покуражится дед напоследок. Ну и 43% считают, что в Иране все-таки споткнется. Хотя они действительно очень серьезно как бы взялись и Старлинки, и все дела, но поэтому глубоко не лезут по одной простой причине, что могут очень серьезно навернуться и упасть. Ну, по крайней мере, так видится. Давайте перейдем к вашим вопросам. Значит,
ну, по поводу вопросов сейчас, как говорится, там, что случилось за эти 3 часа, пока мы... Ага, ну понятно. Рейтерс передает, что 500 человек погибло в Иране, больше 500 человек. В общем, накаляется эта история. Ну и... Значит, давайте сейчас вот так покажем. Снег и лед начинают появляться в квартирах киевлян. Это, конечно, жесть. Вот при всех этих, скажем так, этих дурных политиках, при всех вот этих, давайте честно, при всех вот этих негодяях, это, конечно, жесть. У людей замерзают изнутри, ну вот, пожалуйста, стекла. Все, корка. Более 2 дней без отопления, мороз. Так это Киев. Точно так же и в других. Да. Ну, по поводу плана, я в Полтавской области, задержание, доставка, там, ну, в общем, тут тоже приходят новости. Милей дал интервью. Электросети выходят из строя. Отдельная районная столица более 65 часов в темноте. Зеленский и так далее. По поводу ваших вопросов. Значит, вот мне... Давайте начнем с тех, которые по предложке, как говорится, пришли по электронной почте. Значить, бажаю здоров'я, Олександре, мене звати Сергій, живу в Жмеринском районе, постійний ваш глядач. Отвоевал 2,5 года, практически на всех направлениях. И мне вспомнилось одно событие. Зимой 23-го был в городе Изюм. Как-то вечером меня позвал побратим на улицу, чтобы я глянул на одно явление. Когда я вышел из помещения и увидел в небе малиновое сияние, он меня спросил, что это может быть. Я ляпнул, типа, какое-то новое оружие, лазерное или что-то еще. На следующий день читаю в интернете, что это явление видели не только в Харьковской области, а и в других регионах. И пояснили, что это северное сияние. Я не поверил, конечно, но обдумывать что-то не было некогда, и подразделение воевало, и нужно было думать, как выжить. Сияние во Львове после Орешника точно такое же. По вашему мнению, эти вещи связаны или нет? Просто тогда никаких взрывов мы не слышали. Все было спокойно. Но они могли быть очень далеко. Спасибо за внимание. Сергей, нам многое не рассказывают об этой войне. Очень многое не рассказывают об этой войне. И очень многое, что применяют. Также по поводу того или иного оружия. Я думаю, что мы узнаем очень многое потом. Это касается и биологического, и химического, и какого-то нового. Потому что, давайте откровенно, Украина превратилась в полигон. Здесь все пытаются испытать что-то, штучно или массово. Проработать, просмотреть. Поэтому, как бы видите, вполне вероятно, что вы вот увидели такую цепочку. Да? Вполне возможно, все прояснится и дальше. Орешник, не орешник вызывают эти сияния, непонятно. Может быть, эти сияния вызывают цель, что было поражено, понимаете? Мы же так и не поняли на самом деле, что прошло той ночью, все заболтали и нормально не рассказали. Но все сошлись во мнении, что ой, Путин облажался, пустым орешником куда-то бахнул. Так что... Официально в Украине, в Жмеринском районе, где вы живете, дай вам Бог здоровья, конечно, вы узнаете это гораздо-гораздо позже. Такое, по крайней мере, мое мнение. Так, дальше на предложку. Слушая ваше интервью, Людмила пишет, с различными аналитиками происходящих событий, понимаю, что все эти люди с разными мнениями и интересами. У каждого свой характер, и в своем не разъясняться. Но цель и желание есть одно на всех, путь от войны к миру. Спасибо большое. Ищем справедливости. Она будет достигнута со всеми участниками конфликта. Отвечать будем все вместе по делам. Спасибо за работу.
только с верой, только объединившись, идеология одна на всех, жизнью вера, пусть ближнему, без сильной России не будет мира, истина проста. Интересно, чтобы послушать ответы ваших гостей на один вопрос. Готовы жить в мире бок о бок с русскими людьми? Привет из Пензы. Привет в Пензу. Все готовы жить и жили, и будут жить. И все, мне кажется, развеется как туман, как это розовое сияние. Вопрос по поводу сильной России. Я не могу вам сейчас... Видите, как закручиваются события? Надо силу показывать в Иране. Вот сейчас России, Китаю. Надо показывать там. А то, понимаете, какая история? А Мадуро, что там тут Мадуро? Нужен он тут Мадуро. А там Иран. Иран не шибко так, чтобы друг, да, там союзник подписали. Да ну их этих аятол. А потом что? А потом так останется, что, например, у Китая и России останется только Китай и Россия. Или китайцы выйдут и скажут, да что там та Россия, нужна на 300 лет. И все. И как бы удары, все стрелы полетели по России. Или, например, расчет, ну я так думаю, что расчет на то, что Путину скажут, Путину предложат, Путина перетянут на сторону, скажут, ну что тут Китай, и все стрелы на Китай. Это, видимо, глобалистский расчет на это. Поэтому, ну, сколько еще будет это ослабление продолжаться, я не знаю. Плюс еще в этом году многие, кстати, говорят, разные ресурсы о том, что это год больших потрясений. Землетрясений, вулканов, ледники откалываются, ветра дуют сумасшедшие. В общем, плюс еще стихия. Уже мы достали планету Земля, и она от нас очищается. Поэтому этот элемент неожиданности может еще очень серьезно всколыхнуть. В том числе и ту Землю, где сейчас выбрали ее как полигон. Александр, добрый день. Куда катимся? Когда будем дном? Что делать людям простым, особенно тем, кто с левобережья? Уважением, Сергей из Харькова. Сергей, привет вам большой в Харьков. Катимся к катастрофе, конечно, катимся. И причем очень важно, ну, может проскочить как-то, отскочить от этого, быстро что-то заключить, там, на что-то согласиться, не согласиться. Ну, в общем, закончить боевые действия, закончить смерти. Понимаете, это было очень важно. Окажется, что нас вот эта вся история, Запад, Зеленский закручивает еще в большую пропасть. От этого обидно. Поэтому левобережье... Ну, опять-таки, понимаете, мне очень нравится, когда там люди говорят, есть там эксперты, все левобережье будет российское. Да, российское будет. А в каком состоянии оно будет российское? То есть тут тоже такой момент, очень, очень важный. Для кого-то я просто напомню, да, вот там можно украсть из Венесуэлы президента, но для кого-то Венесуэла это родина, там тоже народ, которому отхлестали по щекам. Этот народ любит свою землю. Эти харьковчане любят свой город, и дончане любят, и луганчане любят свой город. Есть патриотизм вот такой, есть местный патриотизм. И, конечно, они боятся. Конечно, боятся. А чем дальше это продолжается, тем, собственно, уже там нечего и любить. Получается, останется только воспоминание. Как сейчас от Бахмута, там, Солидара, других городов. Хотя тоже, кстати, интересное видео попалось. Какой-то город. Авдеевка, что ли? Нет. Или Угледар. Ну, который перешел. А бои же жуткие. И там, причем, показывает человек, что разваленная полностью девятиэтажка, микрорайон, все, ничего нет. Но напротив построили новесенький зал бракосочетания. Ну, то есть тут ужас и кошмар, а тут зал бракосочетания. Все, конечно, кто-то посмеивается, кто-то критикует такую политику, например, да, как бы построение муниципальных каких-то зданий. Но очень символично. Очень символично. И важно, чтобы хоть даже на фоне разбитого же, и вылетело из головы какой населенный пункт. Курахово, может? Нет, все-таки что-то Угледар, наверное. В общем, что на фоне вот этого ужасно разбитого микрорайона стоит новехенький дворец бракосочетания. Все равно люди влюбляются, люди женятся. Не только мрут, не только погибают. Так, что у нас в
Что у нас в закрытом клубе зрителей? Так, поехали. Что здесь? Тын-тын-тын-тын-тын-тын. Так, Александр Шелест. Ага, тут просто дискуссия, как бы кто там один народ, кто два народа. Ой, великий народ, невеликий народ, скажем так, такое дело. Так, по ботинкам Рубио на вырос было смешно. Да, так и есть. Надо привыкать к новым. Так, поехали в чат трансляции. Что здесь, ребята? Что здесь напишите? Так, итоги подвели. Куда девается вся леска от дронов? Ну, так собирается это оптоволокно. Как куда девается? В землю, в продукты, в воздух. Это вредная на самом деле штука. Так, умные уже уехали, Шелест в частности. Я не думаю, что все умные уехали. Я не думаю, что все только умные уехали. Это немножко по-другому нужно смотреть. Тут никто умный, кто не умный. Надо спасать себя, страну, людей, близких. Не все уедут, не все могут уехать. Не все могли уехать из Купянска, не все могли уехать из Покровска. И люди там оставлялись. Вот долбят шахеды онлайн, пишет Олег. Прямо вот, собственно, сейчас. Так... Олег это из Днепра, по-моему, мой зритель из закрытого клуба зрителей. Друзья, спасибо, что подписываетесь. Там немножко раньше видео, там общение, чат. Чат в Телеграме закрыл. Задолбали. Да, Олег из Днепра сидит, слушает Александра и смотрит работу ПВО. Как-то в укрытие не спускается. Так, Александр, почему украинцам все равно на что... то, что... Одесса, простите, пожалуйста, не Днепр, Одесса. Олег из Одессы. Одессу сейчас утюжит ПВО, передают прямо онлайн. Александр, почему украинцам все равно на то, что страну задарма отдали, почему упор только на вторжении, почему не смотрят глубже на проблему? Потому что народу этому уже объяснили, что это не их, понимаете? Не их. За что война? Физически за что? Ну, как бы, за деньги. В России четко сказали, вот деньги, вот война. Поэтому африканцы там вот это танцуют. Все хотят заработать, солдаты удачи, все это тебе деньги. Вот вам Украина тоже сказала, да, не такие деньги, как в России, но тоже деньги платят. А украинец за что должен воевать? Земля продана. 16 числа закон о двойном, ну и как множественном гражданстве, позволяет в том числе владеть землей. Ну, то есть, все. Юридические фирмы, вперед. Короче, земли уже нет. BlackRock тут будет править и возвращать украинцев. Физически за что войну? Чтобы BlackRock пришли, управляли богатствами, недрами, чтобы пришел Трамп и, так сказать, откопал редкоземы, ну или, например, там какую-то еще выгодную штуку себе забрал, да. А украинцы, так и быть, будут обслуживать это. Если украинцев не хватит по итогам войны, приедут какие-нибудь бангладешцы. Так за что война? Идеологически за что? Еще раз. Ни до широкомасштабного вторжения, ни до 2014 года, ни после 2014-2022 нет такого, что все украинцы поддерживают Бандеру, нацизм и все остальное. Как вот этот даже за Телеграф сегодня, этот вояка, солдат удачи из Нидерландов. Никто, нет, картинку создают, что все их любят. Все идеологии пропитаны. Или Зеленского любят. Нет. Просто некуда, собственно, деваться. Понимаете? Обманули людей. Когда всем говорят, люди виноваты. Люди виноваты в том, что они, они проголосовали. Так они за что голосовали? За мир. Так, Александр, интересно ваше мнение. Не думаете ли вы, что Путин осознанно не комментирует захват Мадуро, настроение Трампа в отношении Ирана, хотелки того же Трампа в отношении Гренландии, позволяя последнему совершать эти ошибки? Как известно, когда враг делает ошибки, ему лучше не мешать, или вы считаете, что все-таки в России нет четкой военной идеологии, поэтому все так и затягивается? Подождите, военной идеологии это немножко из другой оперы.
может, вы имеете в виду стратегии военной четкой, так она есть. Вот эта военная четкая стратегия на истощение. Она есть. Светлана, значит, в России нет, затягивается, потому что дают затягиваться. Дают затягиваться, потому что, собственно... Но опять-таки, смотрите, если бы все было решено, например, как с Мадуро, ну не было бы так решено. Ну вот не было бы так. Там еще неизвестно, Венесуэла будет идти по стопам США или не будет. Потому что Родригес может пойти, это премьер-министр или как вице-президент, ставший президентом, а народ венесуэльский примет или нет? Вот тут вопрос. А элиты? То есть тут еще не все ясно с самой Венесуэлой внутри, и ультиматум же Трамп 2 раза уже за последнюю неделю высказал в отношении Венесуэлы. Мол, вы должны делать то, что мы хотим, иначе мы введем войска. Но если он введет войска, ну это прощай, Америка на самом деле. То есть он там погрязнет, там коготок увяз, и все, птички хана. Это будет такая длинная история, как с Афганистаном и со всеми остальными. Будут вот эти пробки отправлять из канадских магазинов для любовных утех. То есть там будет на самом деле месилово. Куба, они не полезут на Кубу. Кубинцы, ну как бы тоже, понятно, что бедность, понятно, что есть люди, которые хотели бы жить при капитализме и так далее. Но венесуэльский народ получил пощечину. Трамп во многом сейчас ошибается, он идет по кочкам. Вопрос просто, перескочит кочки или все-таки споткнется? Мне кажется, что да, принцип Китая и России, он прослеживается. Дать облажаться. Но почему не комментирует Путин? Так как... А что ему комментировать? Ну, спросят, откомментируют, пройдет время. Там же выходные тем более. Ну, вот эти, которые до 12 числа. Я думаю, просто выжидают, просто взяли паузу. Но это же не наш подход, украинский имеется в виду, аналитический, как у Сюмар. Ударили орешником из-за танкера по Украине. Где танкер, где Украина, где Львовская область. Тоже какой-то бред. Так, Александр, Россия тоже не может сейчас все бросить и прекратить войну. Надо довести конца цели, демилитаризация. Нет, ну понятное дело, смотрите, обо всем можно договариваться. И о войсках, и опять-таки, можно 700 тысяч войск оставить. А вооружение? Нет. Ну, то есть, понимаете, в чем дело? Тут везде можно найти компромисс, если дипломатия, если бы она работала. Так, скорее всего, облажаются по Китаю. Так. Верховная зрада без света и тепла, без канализации, или у нее загородные дома с автономкой. Загородные дома с автономкой, да. Нет, но они, конечно, рассказывают, что мы в Верховной Раде, конечно, страдаем. Миндич молодец, он воровал у американцев и англичан. Это не грех. Зинаида. Вот хорошо, что у вас с чувством юмором все хорошо. Александр назвал французов французиками. Можно ли Александра назвать украинчиком? Татьяна Руденко обижается, наверное. Ой, слушайте, можно. Называйте. Если вам так будет легче, называйте. Но опять-таки... Тут же тоже, понимаете, тут же контекст важен. Контекст позволял мне назвать французов французиками в том смысле, в котором я говорил, анализируя происходящее. В контексте народа надо уважать любой народ. Венесуэльский, французский, украинский, русский, российский, белорусский. То есть... Александр, вот мысли возникли. В любом раскладе будущее Украины будет основываться на средствах России, или замороженные вклады России, или восстановление из бюджета России. Как на это смотрите? Да, так в этом же, понимаете, в чем дело? В этом хитрость Запада. То есть, вот эта вот история, почему я вам зачитывал сегодня в шуме этого Псежешкана, господи, президента Ирана. Он же четко говорит, значит, мы вот тут, мы сзади, вы там воюете,
деньги, а деньги у русских возьмем, а что-то еще, оружие, ну ладно, там заводик какой-то поставим, но если нам угрожать не будет. Нет, конечно, если надо, мы поднимем истерию, напечатаем буклетики, чтобы наши люди тоже знали, как собирать тревожный чемоданчик. Но это там, у вас. А мы, конечно, дадим денег. Вы нам половинку откатами вернете, и вот так оно все будет крутиться. Вот, крутиться и крутиться так в Украине. Вот нечто подобную схему замутили и конкретно с Ираном. Когда обезглавливают людей, когда там ужас, все говорят ксир, война гражданская, развязывается в Иране сейчас. Со старлинками, с протестами. Всех шаха хотят вернуть. Мне вот эти ролики нравятся, запускают. Смотрите, как было хорошо в Венесуэле, ну там до Чавеса. Или в Иране до аятолл. Смотрите, как классно было. И показывают такой развитый Иран, все такие. Ну так а чего-то Иран же... Я, в общем, еще сконцентрирую мысль. Я за то, чтобы вот эти все изменения происходили, контакты мирным, дипломатическим, экономическим где-то путем, но с уважением к суверенитету друг друга. С уважением к традициям, нормам, без колонизации и навязывания. Но в мире по-другому не бывает. Видите, как колония обязательно должна быть. Ведь настолько перегнули палку с этой колонией, что начали возникать вот эти все, как это правильно сказать, ну, скажем, радикальные там религиозные какие-то группы, которые приходили и захватывали власть. Это не только Ирана касается, это вообще. Перегибают просто люди в пробковых шлемах. Неделя хорошо заканчивается только шумом. Да, спасибо большое, друзья. И спасибо вообще за то, что мы вместе. За то, что вы пишете, Саша, что будет с политиками, собственно, нациками, или они уже пришли в себя. Ой, политики... Послушайте, Лина Вострела, политики в Украине... Это такой брат. Они перекрасятся, переобуются на раз. На раз. И все забудут, что они говорили раньше. И люди забудут. Смотрите, на самом деле ничего не забывается. Ничего сказанное не забывается, ничего сделанное не забывается. Но когда надо забыть, то все забывают. Консенсус забыть, что тот или иной политик, где в какой партии был, где за что стоял, потому что время такое, время диктует это. Я думаю, что... А украинские политики так и подавно. Поэтому, смотрите, если кто-то переживает, что нет такого политика, который после, допустим, войны, ну вот она закончилась, будет налаживать отношения с Белоруссией, с Россией там, или с Грузией, сейчас там уже тоже горшки побили. Да есть такие политики. Есть и будут. И те же самые нацики, которых нациками в кавычках написано, они тоже будут это делать. Потому что сменится магистрально другая линия. Война – это точка, которая меняет магистрально линии. И все еще будут с удовольствием там ездить в Донецк, в Луганск. Просто это будет дольше, позже. Да? Все будут ездить в Крым опять на Здравницу отдыхать. Все. Авиасообщения запустят из Минска над Киевом, из Киева будут самолетики летать. Все произойдет. Просто нужно, чтобы, собственно, это время поменялось. И я очень благодарен, что мы шумим с вами в духе времени. Всем доброй ночи, добра